А можно еще за стойкой вот так? Давай, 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 давай. Раз. Меня это сильно обделил. Давай, раз. Вот еще вот так. Ну что, генеративки есть в фотошопе, в принципе, уберем. Мне надо будет тебя поймать? Да, я... Ну да, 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 да. Я жду, когда там все уже зашли, да? Там все зашли уже, там или. Давай, стукни тогда, и я начинаю. Да, да, да. Раз, два. Отлично. All right, let's get started and let's turn our eyes to science. I mean, science that is done both in industry and in universities. So I know that there was a big discussion just 1 hour ago. And in fact, we will be doing some dive into what we called AI in physics. And generally, the idea of how to implement the physics knowledge inside machine learning is really complicated. So there are several approaches. So one is to introduce directly some specifics into some specific constraints into machine learning. I don't know, like symmetries, like in case of convolutional neural networks or other things. Another idea is to get specific losses. And in fact, this is one of the quite interesting and quite hot topics in current machine learning community. And we appear to learn the dynamics of the system, and this workshop will be dedicated to the ways to solve to understand the dynamics of the system which is normally described by differential equations using different approaches and in fact using physics informed neural networks. So we have three talks today, and I'm happy to introduce Vlad Travnikov from Novosibirsk, who will be speaking about efficient differential equations resolution via PNN ADT. So, Vlad. So, hello, dear colleagues and guests. So now we'd like to cover some aspects of our research on physics-informed neural networks. This talk won't be full of great maths, and it will be more general. Nor do you understand the way how they works and what are the main aspects that are researched in this field. So let's get started. And first, we should understand what's the main motivation for using new approaches in the modeling of physical systems. Generally, the main reasons for them comes from these several problems. First of all, there are problems with solving inverse problems. For example, problems with unknown boundary conditions or unknown parameters of the system. Also, there is a difficulty or impossibility of taking into account specificity of the real-world processes. For example, we don't have, for example, the real world, we have data which can be full of noise. And it may cause some problems for the numerical methods. Also, in the real world, we can face the problems
which are really computationally difficult, and where we don't have enough resources if we want to make different calculations. And for example, make different calculations with the problems with different input parameters. So here we can use physics-informed neural networks. Next, let's figure out how they work. The main approach here is that we can take a neural network. Usually, we take some simple architecture. It will be just a sequence of fully connected layers with some modifications like adding skip connections and so on. And we use this network as a universal approximator. So this network will get as an input some spatial coordinates, temporal coordinates, or if we want to our network to approximate some class of solutions, we can also add different parameters of the system. For example, if we try to learn to solve heat equations, we can get a thermal conductivity parameter as an input parameter. Next, the main feature of physics-informed neural networks is that we don't need any data to approximate the solution. For this, we use physics-informed loss, which is generally a residual of the differential equations. It works the following way. For example, we put input to the network, some coordinates. At the end, as an output, this network gives us a solution. And then we put this solution into a differential equation or differential equation systems. And then we calculate the residual of this. We calculate the residual according to the output our network gave. For this, we use after differentiation if you want to get any residuals, and so on. So by this, we can define a loss which fully embeds the information about the system we try to approximate. So this is the main key idea. At the moment, our team works on the project on research of physics-informed neural networks. And our purpose is to develop a universal framework, which we call PINADT, for solving scientific and engineering problems. So to achieve this, we should achieve other things. We should implement and test different neural network architectures, different point sampling methods, different training algorithms. And as a result, we should develop a framework which would satisfy two main criteria. This is the universality. By this, I mean the ability of framework to work with any kind of differential problems, equations, systems, and also different types of data. So that it should be universal. And also, it's very important for us to make this framework very expandable, because thousands of articles are published every year, and so we need to constantly implement new methods. And for this, our framework should be very expandable. And it shouldn't take us a lot of time to add new methods. So this is the general architecture we made. We have a pin object, which consists of main things which are responsible for training this network. These are neural network architecture, training algorithms, different sample algorithms, and so on. So yes, these are the main components. And next, I'll speak about each of them and tell what we figure out, what works in that or in this module or another. First, start with neural network architectures. The main difference between architectures used in more popular problems and is that in
physics informed neural networks, we need to use special activation functions. And it comes from the following fact. When we need to count calculate a residual, we need to take derivatives. So it's very important that our activation functions should have derivatives of higher order. And from this follows that we shouldn't take, for example, functions like ReLU. And based on the series of experiments, we figure out that one of the best functions that work as the can be sine function. And when we choose sine function, we refer to the paper which was told in the first lecture today. And also for functions like GLU also work really good. After that, instead of using general fully connected networks, we find that ResNet architectures. By the here's the ResNet is just a fully connected network with keep connections between layers. Has faster rates of convergence and also need less points to converge, so it needs less data, and as a result, it works quicker. Another really important module, which influences seriously on how which may you can think that can seriously influence the performance of PIN, is the sampling strategies of points. As I said, when we train a PIN, we sample points from the domain of our problem. And when we try to approximate the solutions in the points that we chosen. And here there are different strategies for this. For example, if we have a square domain, or it can be generally any other domain, we can sample points in two different ways. We can sample them by non-adaptive methods and adaptive methods. So by non-adaptive methods, there are regular sampling algorithms, random sampling algorithms. Also, there are quasi-random algorithms based on the Halton, Hammersley, or Sobel sequences. So just more clever methods. And also, there is another class of sampling algorithms, adaptive algorithms. The way they work works the following way. For first of all, we generate a residual field. We can do this by a dense sampling of points in the domain. For example, we can make just a sample, a great number of points. After that, we apply this transformation, this degree transformation, which defines a probability for our points. And after that, we sample points from the firstly generated field. So the result is here. For example, if we have a region with a high residual in the center of the square, then there will be more points. And the coefficient k responds for the process, how many points are sampled in this region. So you'll see here, this is the residual fields of the pin on different iterations of training. And you can see that points are sampled more often in the regions where residual is greater. We made a series of experiments with a Poisson equation and the Laplace equation. We have great expectations for that, but we figure out that if you watch the table, you'll notice that there is no big difference, and these methods just don't work as we expected. Even though if we make this adaptation degree more and more, then the process stops to converge. We can say it's very bad for us. So even here, just random uniform methods can be useful. We started to think why this can happen. Then we built the fields for residual, and then we build the fields for the actual error. So here's the
residual field is the field that we get when we train network. So this field is available to us while we are training. And the true field can be get this if we know the true solution, and it also used for validation of our methods. So we just train network and then compare it with the true solution. And we also can see that sampled points, it's actually the same iteration, just different kinds of plots. And we can see that these points are sampled not corresponding to the actual error. And maybe this can be due to the ill-conditionedness of the problem. So that's why it doesn't work. And here's the beautiful GIF, how the true actual error, I don't know, works from the first stages, from the first iterations to the last one. And here's the how the resampling process works. Another important part of the training pin is the trainer algorithm. And as I said before, our loss for pin consists of residuals from boundary conditions or just our physical equations. So, for example, here in the first row, LR is the loss on in the inner domain, where there's just our usual equations work. And the sum is, for example, residuals on the boundaries of our domain. And from this comes the fact that for us, it's very important to add different regularizations to all these terms of the loss, which these terms are defined by lambdas. This, as we figure out during our stage of paper analysis, we find that there are different strategies that can really improve our performance and make the pin converge faster and finally get the better accuracy. So generally, there are distinguished two strategies. They are, for example, can be a strategy where we regularize every domain or the region. For example, we have one coefficient for a boundary, another coefficient for another boundary, and another coefficient for the inner domain. And also we can define these coefficients for every point in the domain. So we can call it a pointwise regularization. And we decided to test these different methods on the Poisson equation. And here's what we got. Also, it's very important to say the roots of the problem, why we need to add this regularization. When we firstly analyzed how our pin works, we decided to watch how the gradients on different gradients on the network on different domains, on boundary or inner domain, distributed. Here you can see histograms where by different colors marked gradients from different domains, and you can see that the most high peaks here, if we don't use any regularization, are for our boundaries. And the purple one is the gradients for the inner domain. So we can say that our problem is that our network does not learn the boundary conditions, and it mainly focused on their inner domain. And also when we tested this on the different problems, we find out that the greatest errors appears on the boundaries. So these problems can be
solved by using regularizations. And here's how they work. For example, if we use point-wise regularization implemented from the article, if you are really interested in this article, you can write me or I will upload another. I will add links to them. Here you can see that gradients become distributed more normally and have a greater variance. For example, and if you want, we implement methods with which assigns lambdas to different domains and not to each point. You can see that the gradients for these regions are defined have practically the same variance, and that's really important. And here's the visualization of how these problems works in real life. So here we can see the GIFs of how these how our neural networks converge to the solutions. Without regularizations, you can see that there are big errors on the boundary. If we use point-wise regularizations, we can see that the solution converges really fast, and it has a really low error. And a very curious situation can be seen when we use gradient alignment. You can see that that here can be drawn a good analogy with the real world, where boundaries are learned at first, and where generally the solution is defined by boundary conditions. So here boundaries are learned at first, and then this information which we learned on the boundaries is spread into the inner domain. And also this method leads to the low errors. After that, we decided to test our framework on some more complicated problems. For example, we decided to take a Cauchy flow, and we choose it because it has an analytical solution. So this is the analytical solution. And to train it and to learn the solution, we used just a simple FNN architecture. We sampled 80,000 points from the domain and resampled points every 5 iterations. So if you watch at the loss plots, you can see the interesting fact that how our solution converges to the true one. Okay, I got it. We can see that at first our loss decreases rapidly and it oscillates seriously, but after 20,000, it achieves the plateau, and oscillations disappear. So this can tell us that our network generalizes all the solution and does not overfits on the certain points. So that's really important for us. And there's also here's the GIFs how a network converges to the solution. And this is the error fields for the horizontal component of speed, for the vertical component of speed, and for the pressure. Also, we tested our networks on even more complicated problems. It's the problem of flow around the body. And also, we generated a numerical solution and trained our network. So we also used the model FNN model, take 80,000 points, and use optimizer. Optimizer used Yogi optimizer and look ahead optimizer. And this is the solution that also we got. So it's important to mention that in general, it's quite easy to get solution which has general, which resembles a solution. But if you want to get more complicated effects of the borders of the body, then we need to use more advanced techniques. After that, we also conducted some experiments with the fixed points and the resampling points and got this type of solution. And you can see that resampling of points really makes bad solutions. And this is the result that we get with using of
regularizations methods. And this, this result we got with using only 20,000 points and the ResNet architecture. So this needs really less data than with using FNN without any regularizations. So our future, what are our future plans? At the current moment, we try to make our framework compatible with mesh files used in OpenFOAM and or ANSYS solvers, so it will be very maybe useful for people who would use it. And also in the future, we'll try to research everything this they have researched now. There are sample algorithms, training algorithms, and different architectures. So it's a really great field with a big degree of freedom. So this is the end. Maybe you can ask some questions. Thank you very much. It was a very interesting presentation with lots of things to think about. Please. And if someone has got questions, please raise your hand. You can go to the microphone. It's probably easier. Hello. I'd like to ask, when you told us about 80,000 points for this model to learn a distribution in a space, it meant in the coordinates or to time relevance? When I told you about the distributions of gradients, yeah, am I right? No, in last section when we used ResNet structure to learn the fluids motion around the body. The last slide. The one before it. Yes. Yes, this. You said about 20,000 points for this model with ResNet to learn. Yeah. So yes, we used in this regularization methods, which we didn't use in the previous slides which I showed. Like this. And this shows that our regularization methods work really well. You simplified the necessity of usage of points in 4 times just using the regularization methods. But I'm asking how I should measure 20,000 points in physical space to use it in real experiments. It's too much for any experiment at all, especially in the low scales. How I should maybe define the density of points I yes. use? Generally, there are some heuristics, for example, that are quite simple. For example, if we take n points on the boundary, then we should take n squared in the inner domain. But we did not make any algorithms which will tell you exactly how many points will be used. Generally, it's the question that the researchers should ask according to his experiment experience, and there is no certain strategies. It's also, yes, a field for a great research and exploration. Also, I'd like to know, have you done any pure comparison between ordinary computational algorithms for solution of differential equations with your model? Just computational grid or something like it? Repeat the questions. If we compare it with the usual numerical... Yep. It's a very interesting point. At first, we should say that if we try to use physics-informed neural networks as the instead of numerical methods, then you do something wrong because we can't achieve the accuracy that we can achieve with numerical methods. Also, such methods take more time to converge. And then when we use pins, we should really understand the specificity of the field we applied. For example, pins can be used for example, if we want to get to approximate a class of solutions depending on the parameter of the system. And we will get this approximate solution, for example, with not very good accuracy, but it will be enough for us in order to make different conclusions. So for this problem, pins can be used. But if we want to just make a calculation
then there is no need to use them. Also, another interesting aspect, as I said in the beginning, pins can be used for inverse problems, for example, or problems where you have problems with the input data, but actually we didn't study it at all. I think that will be in the future. So when you use pin, you should firstly understand what do you want. Thank you for your reply. Thank you. If you have one fast question, you can ask it. If not, you can ask this question during the coffee break tomorrow also. And we can thank the speaker again. And our next speaker will be Alexey Osipov from Syncretis and Tinkoff about modeling of oil spills. And so, please. Hello, everyone. First of all, thank you very much to the organizers for the opportunity to present my work here. It is very important for me. As Denis said, I'm Alexey, and I would like to speak about modeling of oil spills. So we will consider a certain dynamical system based on differential equations, and we will use machine learning to refine the boundary conditions for these dynamical systems and to define the coefficients of the corresponding differential equation. First of all, some words about my affiliation. Currently, I'm working for Tinkoff, and Tinkoff organized for me this trip to Moscow, and Tinkoff has kindly covered my travel expenses, so thank you very much to Tinkoff for it. But I will speak about the work that was done when I was working for Syncretis. Syncretis is an IT company with a focus on work in the sphere of insurance and reinsurance. And the work that I would like to speak about today is a part of a more or less big project on modeling of various natural disasters, such as wildfires, floods, so oil spills are also natural disasters. And the models are usually done by satellite images, since it is something that can be obtained. So let's go to the next slide. What is the statement of the problem? So first of all, let me briefly speak about some prominent oil spills. So in 2010, there was an event called Deepwater Horizon. So in Gulf of Mexico, there was a very big oil spill, and it lasted for many months. And then in 2020, there was another prominent oil spill. So there was a Japanese tanker, and it threw some oil into the water near Mauritius, and the oil spill lasted for many days. There are some other less prominent oil spills, but these are just two events to keep in mind. So how the problem was formulated for me? So basically, the problem was formed after some discussions with potential clients, some Russian company. So given high precision satellite images, it is necessary to provide opportunities to automatically detect oil spills by images, to forecast change of oil spill with time, to model influence of various parameters on an oil spill, like what happens if the wind speed changes, what happens if the temperature changes, different what-if scenarios. Also, it is possible, it should be possible to forecast past behavior of the oil spill. So ideally, it should be possible to try to determine the source of the oil spill, since quite often it can be obscure, it can be not clear. And on the picture, there is just an example of some high-precision satellite image.
Actually, my colleague and I did a software named OilSync, and it took for us something like 3 months in total to do it. So we did both the models and the implementation. So the software was in R and in Python. So R was used for UI and for mathematics, whereas Python was used for data processing and for machine learning. And OilSync tries to solve the problems from the previous slide, and it is officially registered in a register of Russian software, and actually it was registered last month, that is a month before. And here is just some pictures. So the green is the land, the red is the oil, blue is water, and if a person changes something on the left panel, then there is some computation, and then there are bulb changes, and some important characteristics are calculated. And let me speak about the general scheme of the model. So we start from satellite images, so some analogs. We are also using the meteorological data. Then there is a block responsible for the deduction model, and then there is a large block that consists of five parts that corresponds to the oil spread problem. The center of this block is the base oil spread model, so it is something that was done the first, before the detection problem, and something that was shown to the potential client. And later, we added some features like model of currents, model of waves, evaporation model, emulsification model, and then we unified the results, and so on. So effectively, we will just go through each block during this talk, the block by block. The detection problem can be considered to be more or less solved if you look through the research literature. I mean, there are some research papers by Greek authors that claim that they have a sufficiently good solution, whereas the oil spread problem seems to be a complicated one, since there's just a large number of factors that influence it. So there are some open source solutions. So the most prominent ones are GNOME and HeoSpy that uses it inside. There are some proprietary solutions, and each solution has its own drawbacks. So, for example, it seems that the open source solutions are having problems with taking the land into account. And actually, solutions could be grouped into one of the two categories. Either the earlier formulation of the problem, when the spill is modeled as a whole, or Lagrange formulation of the problem, when the spill is modeled as a set of particles. So we will follow the earlier formulation of the problem, and the picture just includes some oil spill. So we will start from the detection problem. What data do we use? So first, there is a well-known data set on oil detection by Greek authors, but it is a data set for research institutions, so there are some pictures from this data set. We tried to get an access to it, but we were not able to do it, since at that point we were aiming to make some commercial software. That is why we tried to do our own data set. So we took three satellite images by Maxar of the Vakash oil spill, and we applied weak labeling. So basically, it was a combination of heuristics and some clustering, and there should be some example. Basically, we took a large image and we split it into small parts. To the right, there is a mask. Oil is something white there. We also applied various segmentation techniques, some rotations, some scaling. Also, we heat some parts of the pictures. The architecture of the neural network. So we applied DeepLab V3+. With its a true special convolutions, a true special
pyramids, decoder block, and we experimented with the pre-trained backbones. So it is the architecture of our solutions. And the paper that we should keep in mind is other papers by Christianitis and his colleagues. So these are the Greek authors that claim that they provide a good solution for this problem by their data set. So they experimented there with various architectures. So Diplab V3 Plus with some backbones, UNet. We also considered these architectures. So the baseline for us was some very simple heuristic. And for us, the best model was Diplab V3 Plus with ResNet 50. And the intersection of a union for us and for them was something like 0.65. Some examples of results, a small image, a mask, and something that was labeled by the neural network, so white is oil. Now let me speak about the oil spread problem. It is something that was the most interesting thing for me. What are the input parameters? So first, wind velocity, which is a vector. Then water temperature. We could measure it from air temperature, and we are using it to determine the coefficient of diffusion to be able to understand how the oil spreads. Then we are using the data on the oil spill and data on the land from the previous block, and of course we need some data on time. And there are just two pictures drawn by the UI. Red is the oil, and we just have two positions of the oil spill for two different time moments. And all it can be considered as a dynamical system. So essentially, it is a triplet of time, the phase space, that is the points from the satellite image, and the rule according to which the points are moving. So what should be the rule? We used the following rule. We considered the advection diffusion equation on the concentration of oil. So C is the concentration. The advection block is something that includes inside U, the wind velocity. And then there is the diffusion block that includes the K, the coefficient of the diffusion, something that can be determined by the temperature. And also it is possible to add the reaction block that is responsible for the situation when the oil is spilled constantly into the water. And the boundary conditions to this partial differential equation correspond to the detected oil spill from the previous block. How can we solve this equation? We can discretize the phase space. We can reduce it to a system of ordinary differential equation, which is also a dynamical system. And then we can solve the system of differential equation. We experimented with several methods, so the best results were produced by the method of Adams. And essentially, the model is some generalization from the model from the paper of Durand. And what are the features? So first of all, wind velocity doesn't have to be constant. It may depend on time. It may depend on points from the phase space. Then we can take the land into account. It is done via a separate script. And it is possible to try to solve the inverse problem. So for the PDE, as far as I understand, this problem is not solvable. But for the system of ordinary differential equation, it is solvable. So it could be an approximation for the inverse problem. So we could try to predict past as well. And what next? Then we understood that there were some situations when the oil spill moved to one direction, but the wind blew to another direction. And it was due to the presence of currents. That is why we decided to include currents into our model. So we took some free data by Wood's Hall Oceanographic Institution. So it was a set of short time series on data on currents.
And on the picture there is a scatter plot, so each point corresponds to the region when there is the data, when the data is present. And for close points, the features should be close as well. So the data is on the annual scale. And what we wanted to do was trying to forecast future values of the time series and trying to determine the values of the time series for some points for which we did not have any data. So we applied some time series methods for this problem. So we experimented with various heuristics, something based on HDB scan. On the picture, there are some clusters provided by HDB scan, some moving average models, something based on CatBoost, something based on vector after regression. And the resulting model was blending of models basing on HDB scan, exponential moving average, and vector after regression. So MAPA was around 0.45. What do we do with this model? So when we have a new point, we take the closest cluster, we calculate the cluster average, and we try to forecast it to a suitable time moment. And once the contribution of the currents is determined, it can be added to the wind velocity with a certain coefficient. And on the next slide, there are also some models with which we experimented, and like the baseline was trying to predict the next value by the previous value, and the resulting blending is at the bottom something like 45% of SMAPA. And also we chose to include waves into our model. So in fact, effectively, we a bit adjusted the model by Sverdrup, Monk, and Bridge-Schneider. There are some small misprints in the formulas, I can see them. But anyway, it is a model on wind speed and fetch lengths, and the formulas can be used to calculate the contributions of waves into the movement of oil, and effectively we just add another factor to the advection term, together with the currents and the wind speed. Also, we found out that we also should include evaporation into our model. So we took the model from the paper of Fingers. So basically, we are calculating something like the evaporation share. So it is something that is that depends on the wind velocity, and it influences how the oil should dissipate or evaporate. It is something that is used after the dynamical system is solved in the script. Also, we are taking into account the emulsification or the process of mixing of oil and water. So effectively for this, we are using the model from the paper by Kajin Lu. Again, there are some misprints in the formulas, so D and F is the same term, and effectively it is just the share of emulsification. This differential equation can be solved explicitly, and then we could just take into account emulsification by adjusting the concentration after solving the advection diffusion equation. Okay. Also, we have the three-dimensional model that tries to model the fact that the oil can move into the vertical direction as well. So effectively, it is the generalization of the two-dimensional advection diffusion equation. It has another term with the buoyancy speed that is responsible for the upward movement of oil. It is also included into our
our model. However, there are some problems. The computation for the three-dimensional case is much slower than for the two-dimensional case. Also, it is difficult to determine the initial condition, and that is why this submodel is turned off by default. Also, I showed you the scheme before. It is possible to turn on or to turn off every block, more or less every block from the big model. Okay, and what effectively the features? So there are two regimes of work. So there is an individual regime for what if scenarios. So effectively, we could just play with the data. So we could answer the question, what happens if 5 hours passes, what happens if the wind direction changes. And also there is the scenario regime that works like this. So we upload the data, we upload the meteorological data, we upload the satellite images, and then we run the calculation and we could validate something on historical events. So what we did, we looked into Waukesha oil spill and we looked at deep water horizon. And on the large scale, it was something that that more or less satisfied us. We wanted to do a more refined validation on our synthetic data set, but I think we, not synthetic, but on our data set based from Waukesha oil spill, but I think that we didn't have resources for it. And also there are some models of oil detection and oil spread. It is possible to include extra factors into the model, that is into the advection diffusion equation. And we are using the Euler formulation and like Lagrange formulation in most other solutions. At least we could say that we are different from the other solutions. So, actually, the model and oil sink is a property of Syncretis, so my previous place of work, and people interested in it, in playing with it, should contact Syncretis by the addresses indicated below, but it is also possible to contact me with some questions on the model, on the methodology, or just with some other questions. Thank you very much for all your attention. Should you have any questions, please feel free to ask. Thank you. So if you have questions, there is a question. If you can go to the microphone, because Спасибо, доклад. По-быстрому на русском расскажу, чтобы не растягивать вопрос. С какой скоростью у вас деградирует модель в зависимости от горизонта, там, планирования и так далее? То есть, допустим, там, через день там, точность становится 15%, 20%, ну, такой. Вы про модель распространения, так? Да, все так. Хорошо, вы про модель распространения. Это зависит от масштаба. Вот. То есть, ну, как бы зависит от масштаба, зависит от события. То есть мы то, что мы делали, фактически мы смотрели на таком большом масштабе. То есть мы там, ну, опять же, блоки, связанные с машинным обучением, мы проверяли достаточно строго с помощью тестовых выборок. Общую модель мы проверяли на большом масштабе с помощью новостей. То есть, грубо говоря, там мы смотрели, что там в такой-то день нефтяное пятно должно быть примерно здесь. Ну вот оно там было примерно здесь. У нас, к сожалению, не было ресурсов на такую продвинутую проверку, о которой вы говорите, но это было бы точно интересно сделать. Спасибо. More questions? На самом деле, можно, наверное, попытаться это определить, исходя из формы этого дифференциального уравнения, то есть попробовать прикинуть. То есть, может быть, это из теории, ну, просто сейчас не приходит в голову ответ. Так, микрофон. Подскажите, пожалуйста, насколько возможно и насколько эффективно использовать данные о движении каких-то объектов, то есть, например,
условно случилась авария, и там наша маленькая лодочка поплыла в определенном направлении, или проплыло какое-нибудь крупное животное, и каким образом, ну, влияет ли это как-то особенно сильно на поведение разлива, и можно ли это, в принципе, как-то учитывать, потому что, ну, понятное дело, такую дату очень сложно собирать. Понятно. Ну, вы говорите про какие-то маленькие объекты. Кажется, что учет каких-то маленьких объектов проводить достаточно тяжело. Ну, так на нефтяное пятно влияет достаточно много факторов. В принципе, по идее, эти факторы надо было бы обсуждать с потенциальным заказчиком. У нас просто сотрудничество в какой-то момент остановилось. Вот, то есть сначала им все нравилось, потом остановилось. Так если бы им были бы интересны какие-то мелкие объекты, то я думаю, мы бы их тоже включили в модель. Спасибо. Так, спасибо большое. Спасибо. Thank you very much. Sorry. And we actually move forward to usage of physics-informed neural networks. And our next speaker will be Ivan Chuprov. Yes, Ivan Chuprov. And the talk is Scaling Transformation of the MMNLSE for PNN. Thank you. Hello everyone, my name is Chuprov Ivan, and I represent Huawei Moscow Research Center. And today I want to talk about how we applied physics-informed neural networks to multimode nonlinear Schrödinger equation. Let's go. And here we are talking about the task. What is Schrödinger equation? Schrödinger equation describes behavior of light into fiber optics. Fiber optics, it is a backbone of communications. And if this fiber use only one signal, we called it like single fiber mode. If we can encode different signals into one fiber and we can use it for this purpose, we called it like multi-mode fiber. And we have Schrödinger equation for describing it. And we have a non-linear Schrödinger equation for single-mode fiber. And also we have multi-mode non-linear Schrödinger equation. Some form of this network. Okay. You can see it on the slide. And equation for multimode nonlinear Schrödinger more complex than for single mode. What is mode, first of all? You can see it on the right part of the slide. And more, we can use one mode per one different signal. And we also have degenerate modes. It means some modes can show similar behavior, like LP11A and LP11B. In our task, in our work, we use first different three modes. So we use LP01, LP11A, and LP21A. So here and after, we called it like first mode, second mode, third mode. That's all. And what else? The main interesting thing for us, it is an electric field of temporal envelope. It shows how our signal will be changed into in fiber optics. And the second important thing, it is our coefficients, beta coefficients. You can see them like zero beta coefficient, first and second. And these coefficients affect on behavior of our signal, our initial impulse that we use in our fiber optics. And all these coefficients, they affect in different way.
So yeah, it's our important thing. You should remember about it. And yeah, probably here that's all. What's the main problem? In this time, single fiber are using every day, and we understand that we need expand possibilities of this technology. So we should start to use multi-mode fiber optics. But calculations for this equation, they are more complex, and conventional approaches, they sometimes can handle with this. For example, when our lengths of our optics are very big. Very big, it's about, I don't know, hundreds meters just. But it's already is a hard task. So we need to find a new approach for solving this equation. And for this purpose, we use physics-informed neural network. You already know what is it. And we use it in some maybe simple architecture. We chosen this architecture empirically. For example, ResNet blocks show more better results than just linear layers, etc. And for our inputs, we use temporal and spatial coordinates z and t and t. And for our outputs, we use six outputs, two outputs per one mode for each mode. Why? Because our Schrödinger equation is complex, and we need one output for real part and one output for imagery part of our mode. So after that, our neural networks use PDE residual and initial conditions. PDE residual, it is our equation. And initial conditions, it is a Gaussian impulse that we use. This impulse can have different parameters like energy, weight, etc. And we need to find what behavior we will show in this fiber with this length for this particular impulse with this energy. So yeah, what's the problem? Problem with our beta coefficients. We understand that we have real coefficients from real fiber optics. And we understand that first, zero order beta coefficient much more than first and second beta coefficients. And we understand that this big difference in order of magnitude is a real problem for PIN, because our neural network can't handle with it, can't understand changes in all terms of our equation. Of course, we have some conventional approaches for that, and it is a normalization for our equation. But this normalization is using for just nonlinear Schrödinger equation without multimodes. And yeah, we applied it for our equation, and we got new equation for normalized quantity U, and we can see our new coefficients for different energies of initial impulse, etc. And we see that this transformation doesn't solve the problem with large values of zero order beta first coefficients, but rather increase these values. And we understand then from a physical point of view, high values of zero beta cause the high frequency dependency of our new normalized quantity U with respect to our coordinates Z.
and it is a it creates problem for our physics informed neural network. So our goal is reduction the large values of zero beta in a reasonable way that we can find good solution, real solution with these new betas. And we applied several steps for something new, scaling transformation of multimodal nonlinear Schrödinger equation. Firstly, we solving analytically one mode linear Schrödinger equation, and we applied forward and inverse Fourier transformation to multimode nonlinear Schrödinger equation. And we understand, we concluded that our electric field, our A term, is periodic in this zero order beta coefficient with period 2p divide z. We understand it and we checked it and we saw that our results are correct. We understand that this scale transformation works in dead points that are integer numbers. So we can see real answers for A, for our electric field, and also for real parts of equation and also for imaginary part in these points. So we understand this that our scale transformation doesn't change our answers. We can see them, and also we understand that our pin finally works with these coefficients. We compared our two loss functions with original values and with our scaled values. And you can see that when we use our original values, our big zero order beta coefficients, we saw that our loss function find some plateau, and that's all. But with our scaled values, it works, and it works very well. Here are our results for some cases. You can see that our columns, it is our first three modes. We compared our pin results with split-step Fourier results. Split-step Fourier, it's a conventional approach for solving Schrödinger equation. So we can get some real answers. But of course, sometimes we need too much time for that, because this is one of reasons that we need pin like an alternative for conventional approaches. And here you can see some cases. First case, it is a linear case for three mode with very high energy, 10 nanojoule, and length of fiber 300 meters. It is a simple linear cases. You can see that changes of our impulse are simple, they are symmetric, so there are no some non-linear effects. After that, we can see second case. It is this case already with non-linear effects, but we use in this case very high energy, 10 nanojoule, and so we cannot find solution for big length of fiber. So in this situation, we use length of fiber just 5 meters. And if we change our energy to smaller value, for example, 0.1 nanojoule, and this value is more realistic in real situations, we can see that we also can count big length, like 300 meters.
But for example, we can see some problems at the edges of our impulse. We can explain it, for example, with F principle. So yeah, it's why pin can't find solution at these edges because of high frequency oscillations. But we see that our mean squared error is small for all cases and for all modes. And after that application of our new scaling transformation, we understand that there were two factors that imposed computational difficulty for physics-informed neural network. First factor, it is a large difference of coefficients in terms of multi-mode nonlinear Schrödinger equation. The optimizers used during the PIN training might not capture the influence of terms with low coefficients. So yeah, it's a problem for PIN, and conventional normalization doesn't help with this because this normalization doesn't solve problem with zero first beta coefficient. It works for nonlinear Schrödinger equation because this beta coefficient depends on different modes, and when we have only one mode, we have no this coefficient. And second problem, it is high oscillation in our solution. You can saw that at the edges of last cases. And how I already said, we can explain it by F principle. And yeah, in this study, we found a new scaling transformation for multimode nonlinear Schrödinger equation that helps us to find a solution for this equation with PIN. And to our knowledge, it is the first successful application of PIN to multimode nonlinear Schrödinger equation. That's all. Thank you. Thank you very much. So, questions? Yeah, please. Да, вопрос такой. Если бы вы поменяли бы там архитектуру сети, вот, может быть, и не нужно было там со скейлингом заморачиваться? Мы много перепробовали архитектуру, на самом деле. То есть это было очень долго. Несколько месяцев мы только вникали в эту тему. Но так или иначе, вот этот огромный промежуток, там разница в 9 порядков, грубо говоря. Ну, то есть, если бы это у нас было отдельно в члене там, PDE, отдельно в начальных условиях, мы бы могли просто использовать веса лосс-функции и решили бы эти проблемы, как это, собственно, и делается. Но здесь у нас в одном уравнении коэффициенты с очень разными порядками, и, соответственно, физико-информированная нейронная сеть, она просто не улавливала и в итоге не могла решить ничего. То есть нет такого, что она там одну моду могла решить, у которой нулевая бета-нулевая, а другие нет. И вот поэтому, собственно, мы, наверное, и не находили уже готовых применений PIN к многомодовому уравнению Шрёдингера. Понятно, спасибо. Спасибо. More questions? I in fact have one question. So if you go to slide 7, where you show that losses, so this is the same architecture for PIN or what? Yeah, of course, but without our scaling transformation and with our approach. So, but that means that if you change, if you make a more complicated architecture, then the red curve will go also down, right? So you we didn't change architecture of neural network. Yeah, we just prepared our coefficients for inputs into equation into loss function. So there is no boundary for red. So it's not like hitting something. If you make a more complicated architecture, more elaborate architecture, then red, I mean the region, something will go down, the loss count. It's interesting, but it doesn't depend on architecture in general. Okay, thank you very much. So
I see no more questions. So we thank last speaker again. And now we need a QR code. So please go through, if you didn't do this, go through this go through this link, right, and answer some very fast questions. Probably you also can try to where you can try to summarize your experience from the conference and everything. And we now close the workshop, and I hand to Alexei, who will be speaking about reinforcement learning. Denis, thank you very much. So I think, I don't know if we need break, like 2 minutes break, okay. In any case, so it will be like very short, like 2-3 minutes break, because we need to, I think, upload slides and so on. Or slides already upload. Okay, so in our workshop on reinforcement learning, so we have 4 speakers. So we have Alexei Grishanov from Sber AI Lab and also from MIPT. So we have Nikita Morozov from HEC. So we have Alexander Panov from IRI and from Russian Academy of Science and from MIPT. And I will also give a short talk on some results. And I would suggest that we start from Alexei. Alexei, are you ready? When Alexander, when me, and when Nikita, because Nikita's talk will be based on, in some sense, on some ideas from my slides. So Alexei, are you ready? So can we upload, can we start from Alexei's slides? Дарья. Сейчас загрузит, да. Вы микрофон, да, микрофон могу дать, да, микрофон. А Дарья там или Катя там слайд? Да, пару минут подождем и начнем. Я бы, с вашего позволения, все-таки на русском бы рассказывал. Вот. Если есть возражения. Что? А, ну отлично. Давайте, может быть, уже потихоньку начинать, да. А то, мне кажется, народ только потихоньку отходит, но не приходит. Да, всем привет. Я, получается, расскажу про такое направление обучения с подкреплением, которое связано с рекомендациями. Вот. Оно такое довольно до сих пор челленджевое, в том смысле, что ну, до сих пор многие методы с трудом заводятся, вот, но исследователи не теряют надежды. И вот я расскажу про свои попытки.
Давайте пойдем дальше. Тут показано то, про что я сегодня расскажу. То есть какая здесь мотивация для того, чтобы RL использовать в рекомендациях? Мотивация такая, что если у нас задача рекомендации, допустим, какой-то волны с музыкой, то хочется в режиме реального времени учитывать ту обратную связь, которую делает пользователь, для того, чтобы сразу же подстраивать рекомендации под тот фидбэк, который мы увидели. И естественной постановкой здесь является обучение с подкреплением. Вот. Если сузить вот этот большой вектор до конкретной исследовательской постановки и конкретного вопроса, то вопрос здесь будет такой, как сбалансировать точность и полноту рекомендаций. Потому что, как вы знаете, RL зачастую способен находить такие читерские стратегии. Вот. И дальше я как раз покажу, как это проявлено в домене рекомендаций. Ну и решение, которым предлагается воспользоваться, которое было предложено, это поменять стратегию исследования среды. Вот, я про это расскажу дальше. Да, я постараюсь сохранять математическую строгость, и постановка будет такая с формулами. Ну, постановка рекомендаций и дальше постановка RL. Что у нас, получается, есть в задаче рекомендаций? Есть множество пользователей, множество айтемов. И, как правило, есть матрица рейтингов, где некоторые рейтинги заполнены, некоторые нет. И нам нужно предсказать, ну, порекомендовать пользователям некоторое количество айтемов. И желательно так, чтобы они были релевантными. При этом, ну, здесь предлагается использовать три критерия качества. Первые два — это hit rate and DCG. Они как раз отражают точность наших рекомендаций. То есть hit rate, он считает, для какого процента пользователей вообще была хоть одна удачная рекомендация в нашем ранжированном списке. NDCG дополнительно учитывает порядок рекомендаций. И третья метрика — это coverage. Она оценивает как раз разнообразие рекомендаций. То есть это число, которое показывает, сколько всего вообще айтемов было использовано во всех рекомендациях из нашего общего множества доступных айтемов. Пойдем дальше. Дальше постановка обучения с подкреплением. Вот. Ну, я думаю, что многие видели картинку вот эту. То есть в этой постановке у нас есть среда и агент, который с ней взаимодействует через действия. То есть он делает некоторое действие, получает награду, вот. При этом может учитывать текущее состояние среды, которое в процессе также обновляется. Здесь задается множество состояний, возможных действий, функция перехода. Ну и, как правило, есть там коэффициент дисконтирования гамма, и мы хотим оптимизировать матожидание дисконтированной суммы наград. То есть заработать как можно больше наград с помощью, ну, за какое-то оптимальное количество шагов, чтобы наш агент научился это делать. Пойдем дальше. И чтобы разбавить постановки, начнем с простого примера, как совместить обучение с подкреплением и рекомендации. Вот постановка многоруких бандитов, я думаю, тоже довольно известная. Вот. Непрерывная ее часть, может быть, не такая популярная. Но вот можно рассмотреть такой пример. Какая здесь может быть аналогия с реальными рекомендациями? То есть у нас есть, допустим, один товар какой-то, допустим, колбаса, и мы хотим отмерить, там, сколько грамм человеку взвесить, ну, условно.
Там, если, допустим, полкило, это ровно столько, сколько ему нужно, это будет вот пик. Там, если чуть поменьше, чуть побольше, ну, это уже ну, не совсем то, что ему подходит. То есть здесь вот можно построить график зависимости награды от действия. Ну, такой самый простейший случай. Вот. И можно задаться вопросом на самом деле, если это вот в целом задача рекомендаций общая, то ну, если, допустим, мы рекомендуем фильмы людям, и можно ли построить вообще график их предпочтений там, по жанрам или как-то еще, и вообще описывается ли это там вероятностными распределениями или какими-то еще математическими объектами. То есть как вот это описать на языке математики. Вот. Ну, задача как бы большая. Вот. Над этим вопросом мы тоже в нашей команде работаем. То есть у нас есть свой симулятор для рекомендаций, но это отдельная тема. Ну, кажется, что задача довольно большая и объемная. Вот. Но можно рассматривать какие-то конкретные среды для рекомендаций, и в них пытаться ну, выучивать оптимальные алгоритмы там, за оптимальное какое-то разумное время. Да, ну по конкретным обозначениям, я думаю, здесь понятно, что состояние здесь, ну, можно ввести начальное состояние там, и конечное, когда выбрали, сколько грамм берем действия, это просто непрерывный промежуток, и награда вот та, которая отражена на графике. Да, вот если переходить к реальной постановке, допустим, вот к тем же рекомендациям фильмов, то есть как здесь, получается, нужно будет задать состояние действия и награду. Вот, ну, рассматривалась вот такая постановка, она там навеяна статьей снизу, но кажется, что довольно реалистично отражает рекомендации там, музыки. То есть состояние, чтобы описать, мы берем, ну да, вроде видно, берем имбеддинги, получается, последних там N релевантных айтемов для пользователя, имбеддинг самого пользователя, некоторым образом агрегируем и на их основе строим состояние. С действием, поскольку у нас айтемов может быть очень много, тут удобно его сделать непрерывным. Вот, то есть оно будет вектором той же размерности, что и имбеддинги айтемов. И рекомендовать мы будем те айтемы, которые самые ближайшие там, к этому результирующему вектору предсказаний. Ну, то есть выберем, там, допустим, 10 для того, чтобы рекомендовать пользователю. И награда здесь, она берется по рейтингам. То есть в каких-то популярных датасетах обычно рейтинги, ну, бывают в разном диапазоне, но здесь рассматривался MovieLens датасет, там они от 0 до 5. И удобно их бинаризовать, там, если 3, то единичка, иначе 0. Вот такая постановка предлагается конкретная рекомендательной системы, подходящей для обучения RL-агентов. И ну, интересно, то есть, что здесь можно выучить на ней и насколько это сложно или просто. Да, если переходить к алгоритмам, ну, здесь опять же будут формулы. То есть удобно ввести Q-функцию для того, чтобы ну, оценивать матожидание нашей как раз цели, дисконтированной суммы наград. И там, популярное семейство алгоритмов, policy-based, оно использует, считает градиенты этой функции по второй формуле. Вот это так называемая policy-gradient теорема. И дальше, вот, если учитывать, что у нас действие непрерывное, то напрямую считать по формуле будет неэффективно. И обычно делают так, что переходят к детерминированным действиям, тогда нужно будет
интегрировать только по состояниям среды, а не по действиям тоже. И это нам позволит в такой постановке более эффективно обучать алгоритмы. Ну и да, вот самый большой, наверное, слайд с алгоритмом. Вот здесь на что стоит обратить внимание, это на то, что подсвечено красным цветом. Цифра, буква P, там P, это случайный процесс, который используется для исследования среды. Вот. В нем как раз, в него будут вноситься поправки дальше. Вот если пройтись по самому алгоритму, то есть что здесь происходит, ну, реализуется тот цикл, который был на картинке. То есть агент наблюдает среду, выбирает состояние среды, выбирает действие, получает награду, переходит в следующую среду и накапливает вот такую четверку. State, action, reward, next state. Дальше мы их сохраняем в буфер, потом из него будем сэмплировать и считать наши лоссы. Архитектура представлена справа на картинке. То есть у нас здесь Actor Critic подход, две нейросети, достаточно легкие. Вот. Ну, давайте да, запомним, что здесь был случайный процесс, и как он работал. Вот действие, это, напомню, что вектор той же размерности, что и имбеддинги айтемов. Вот. И случайный процесс генерировался тоже такой же размерности и покомпонентно прибавлялся, получается, к имбеддингам. Ну, так, чтобы стимулировать наши действия в разные стороны условно, ну, в разные направления исследования. Теперь поподробнее про процесс. Давайте вот вопрос, наверное, спрошу в аудиторию. Поднимите руки, кто знает, что такое броуновское движение? А, ну супер. Все супер. Да, вот этот процесс — это математическое... Ну... Окей, да. Да, это математическая модель броуновского движения, вот довольно давно предложенная. Ну, на самом деле, крутая аудитория. Вот. Мне в целом нравится вышка. Ну, окей, пойдем дальше. Да, то есть какие здесь есть параметры у этого процесса? Это тета, сигма и мю. Вот. И какие у них физические аналогии? Мю — это как бы координата, исходная нашей точки в среде, допустим, 0. Ну и использовалось 0. Дальше тета нам показывает, по сути, на скорость, с которой сила трения возвращает нашу точку к исходной координате. И сигма моделирует стандартное отклонение. То есть это броуновское движение с трением. Вот. И здесь показаны две серии графиков. Слева гауссовский шум, справа вот этот процесс Орнштейна-Уленбека. То есть зачем он нам нужен? Затем, что он дольше сохраняет направление свое. То есть если гауссовский шум может, ну, условно вверх-вниз скакать, то Орнштейн-Уленбек дольше сохраняет одно направление. Вот. И ну, как раз в рекомендациях кажется, что ну, это более предпочтительно. Окей, идем дальше. Вот если применить такой подход на стандартном датасете MovieLens 1 миллион, получаем вот такие результаты. Здесь сначала некоторые бейзлайны, потом RL-алгоритм вот этот. И если посмотреть на метрики, то есть первые две вроде бы нормальные, там даже бьют бейзлайны, но метрика, которая показывает наше разнообразие, видно, что она очень низкая. То есть
что это означает, то, что во всех наших рекомендациях условно было порядка 20 фильмов, ну, на всех вообще пользователей. То есть получилось так, что, по сути, агент вырождается и рекомендует самые популярные фильмы. Вот. Так он зарабатывает высокий реворд, но это немножко не то, что нужно нам, ну и платформе, и пользователям. Вот. И вот эта проблема, на которой дальше предлагалось сфокусироваться, вот, и понять, что с ней можно сделать. Да. Еще раз ее подчеркнем. Ну, какие здесь могут быть варианты, гипотезы, как это обойти? Вот. Ну, рассматривались варианты такие, что, во-первых, это может быть шум просто неподходящий. Допустим, тот же гауссовский нужно взять или какой-то еще. Во-вторых, может быть, там, шум стоит добавлять в другое место, допустим, в параметры модели. И третья гипотеза, что стоит поглубже копнуть в параметры самого шума и что-то там настроить. Ну и, собственно, если взглянуть на параметры, то, ну вот, можно вспомнить, значит, классический URL и рекомендации. В классическом URL, когда применяют DTPG, то есть, ну, mu обычно берут нулем, да, как я говорил, вот эту обычно фиксируют там числом 0.15, как было в оригинальной статье, и особо не заморачиваются с этим, оптимизируют сигму. Вот. И если вспомнить аналогию с Вороновским движением, то тета — это же сила, ну, по сути, отражает наше трение. Вот. И мотивация была такая, что, может быть, высокое трение в рекомендательных системах и стоит, наоборот, ставить низкую тету, вот, иначе мы будем просто сходиться в популярные товары. Ну, вот эту гипотезу мы проверили дальше. Да, надеюсь, будет видно. Вот, здесь показаны результаты основные. Вот, можно посмотреть на правый график, то есть какие есть области на нем. По вертикали у нас метрика точности, по горизонтали разнообразие. То есть нам хочется высокую и точность, и разнообразие. Это правый верхний угол, который отмечен зеленым пунктиром. Вот. И получается, в эксперименте мы меняли параметр тета, вот, и видно, что при уменьшении, то есть существуют точки, которые попадают в эту область. Также, что еще есть на этом графике? Вот есть вертикальная серая линия. Она показывает нам примерно 20 уникальных айтемов на все рекомендации. И получается, что больше половины точек находятся по левую сторону от этой линии. То есть получается, что в целом датасет, вот этот мой Wavelength 1 миллион, на нем можно за счет таких вот вырожденных рекомендаций получать высокие метрики. Вот еще одна особенность, которая выяснилась в процессе. Ну, может быть, частично уже известная. Да, и в таблице слева показаны основные метрики. То есть здесь отражены и там первые гипотезы тоже. То есть с гауссовским шумом и с шумом в пространстве параметров тоже. Ну вот с ними получалось все-таки похуже. Вот. Ну а вот этот вариант, он как раз помог выйти в правую верхнюю область. Ну вот это, получается, основные результаты, которые я хотел здесь показать. Там по QR-коду можно найти статью. Немножко там про дальнейшие планы. Вот. То есть понятно, что надо сравнивать больше датасетов и больше доменов.
для того, чтобы как-то больше подкрепить вот эти выводы. Вот. Еще из ближайших связанных направлений — это использование симуляторов и использование в policy evaluation для того, чтобы более корректно сравнивать алгоритмы. Вот. Ну, в целом все. Спасибо большое за внимание и буду рад ответить на вопросы ваши. Можно любые там самые глупые. Да, давайте. Вот у вас, кажется, очевидно, что в эти линии они идут вправо, вот, судя по графику. Да. И у вас не было желания, ну, еще уменьшить тету, может, там еще лучше будет метрика. Почему вы остановились именно вот на таких значениях тета? Ну, окей. То есть мы, какие здесь значения есть? 0,15, 0,10 и 0,05. То есть, ну, уже отличие, по сути, в три раза. Вот. Если его совсем приблизить к нулю, ну, получится, по сути, гауссовский шум. Ну, можно, конечно, мельчить между 0,05 и 0, но показалось, что мы уже в три раза уменьшили. Вот. Ну, относительно 0,15. Ну. Да-да-да. Да-да-да. Давайте. Хотелось бы выбраться вот из той, как это, вырожденной ситуации, которая сложилась. Вот. Наверное, чтобы оптимизировать coverage, нужно как-то его добавлять в reward. Вот. Да, кстати, вот как раз недавно вышла статья такая, я соглашусь, про Pink Noise, по-моему, на прошлом ICLR. Вот. Да, и там использовал Pink Noise. Вот. Это, ну, наверное, то, что стоит попробовать, да. Ну, то есть просто… Вот она недавно вышла. Кажется, что это вот прям интересное было бы направление для того, чтобы дальше попробовать. Вот. Mm-hmm. Просто coverage на самом деле в 6%. Я, если правильно помню, эти MovieLens 1 миллион, там, и если брать, например, просто популярные рекомендации, то у них coverage будет там порядка 2-3% или там что-то такое. То есть на самом деле получается, что там даже 6% это все еще не сильно, ну, не сильно уходит от popular по порядку величины. Ну, возможно, я с вами соглашусь, да. Вот. Там следующий вопрос. Спасибо. Александр. Так, наш следующий докладчик Александр Панов. Так, микрофон. Thank you very much for invitation. I also will switch to Russian. Okay. Всем привет. Мы будем обсуждать на этом докладе объектно центричные или объектно-ориентированные модели мира, которые мы можем использовать в обучении с подкреплением на основе модели.
Это совместная работа с моим аспирантом Леонидом Угедаровым. Некоторые предварительные результаты этой работы мы представляли на воркшопе «Нейросимвольные агенты» на HKI. Ну и сейчас расширенная версия на рецензирование находится на одной из конференций. Сначала про мотивацию поговорим, вообще зачем нужны объектно-центричные представления, в чем идея их, потом поговорим о том, как это можно формализовать, и про наш собственный подход, это графический объектно-ориентированный актор-критик, и посмотрим, какие эксперименты можно в этой области делать, какие среды используются, ну и какие-то будущие направления и оставшиеся неразрешенные задачи. Так, давайте с мотивацией. Ну, в первую очередь, конечно, нужно сослаться на работу таких классиков в этой области. Нельзя пройти мимо Юргена Шмидхубера, который вот с одним своим бывшим аспирантом, уже таким исследователем, Грефом, с двумя буквами F на конце, очень хорошую выпустили работу, которая связана как раз с проблемой байндинга, привязки символов. А вот это как раз картинка с их работы, которая рассматривает очень подробно, что такие монолитные нерастевые архитектуры в целом очень хорошо позволяют нам схватить общую информацию об изображении, дают нам очень хороший качественный эмбеддинг, но есть некоторые специфические задачи, где этот монолитный эмбеддинг, к сожалению, не работает. И очень хорошие примеры они приводили различного ризонинга, пространственного рассуждения, когда нам нужно выводить некоторую информацию, связанную с языковыми моделями. И в целом, как бы очень хорошая обзорная работа, рекомендую ее. Основной момент, который они здесь показывали, состоит в том, что существует ряд подходов, которые могут нам давать не монолитные эмбеддинги, а разбивать и делать эмбеддинги структурными. То есть мы переходим в латентное пространство не однородное, а так называемое структурированное. Структурированное латентное пространство позволяет нам различным образом интерпретировать какие-то части эмбеддинга и, возможно, даже какие-то операции на этих частях эмбеддинга проводить. Например, мы можем сказать, что часть эмбеддинга соответствует какому-то признаку объекта. Мы можем там, элемент вектора этого эмбеддинга немножко пошевелить, увеличить, уменьшить, и будем, соответственно, менять значение этого признака. И для генеративных задач это тоже очень как бы, неплохой пример, как мы можем управляемую генерацию проводить. И один из примеров задач, который с монолитными эмбеддингами работает плохо, это как раз задача построения модели мира. Это важно для, естественно, model-based обучения с подкреплением, который, в свою очередь, позволяет нам эффективно улучшать обучение. И очень важен в роботтехнических задачах, когда мы хотим проводить некоторую манипуляцию с объектами и вообще решать задачу такой embodied AI. То есть когда мы хотим во внешней среде какие-то операции проводить, и чаще всего это операции с конкретными объектами. И вот оказывается, что модели мира такие с монолитными эмбеддингами, нерастевыми архитектурами работают плохо. И подход, который они предлагают, давайте мы будем объектно-центричные представления делать. То есть мы будем такое структурированное пространство латентное проводить, в котором мы можем выделять конкретные объекты и, соответственно, проводить некоторые связи, такое графическое представление объектов делать. Пару слов про model-based обучение с подкреплением. То есть обычно мы с вами рассматриваем алгоритмы model-free. Вот Алексей только что рассказывал про DDPG, это классический model-free подход. Когда мы такое реактивное поведение с вами реализуем, то есть мы выучили отображение из множества состояний в множество действий, и для нас в целом не важно, что вообще в среде происходит. Мы увидели некоторое состояние, да, у нас может быть, конечно, это состояние аппроксимируется наблюдениями, у нас там рекуррентная сетка есть, но все равно мы все стараемся в текущий момент заложить и принять решение. Какая-то модель, предсказание будущего, что произойдет в среде, у model-free подходов нет. Несмотря на это, они вроде работают неплохо, но уже очень давно известно большое количество сред, где, конечно, этот подход работает не очень здорово, нам нужны миллиарды итераций, чтобы этот model-free подход сошелся. А есть идея промоделировать то, что происходит в среде. То есть давайте мы построим некоторую модель, которая функцию переходов нам будет восстанавливать и функцию вознаграждения. То есть мы сможем на 1, на 2, на 3, 4 шага вперед предсказывать, а что произойдет в среде. То есть можем картинку, грубо говоря, для себя нарисовать или
или прям вознаграждение сказать, которое мы получим. Не просто функцию полезности, как суммарно, а функцию вознаграждения. И это нам открывает большие возможности. Мы можем планирование осуществлять, то есть сэмплы генерировать до конца эпизода, ну и такое дерево строить. Такие подходы, наверное, вам известны. Вот MKTS-based — это как раз планировочные подходы. Мюзиру, кто слышал про Мюзиру? Во, отлично. Больше, чем про случайные блуждания. Это на самом деле хорошо. Итак, хорошие примеры — это Мюзиру и Дример. И один из важных как бы идей в model-based подходе — то, что мы можем переиспользовать эту модель. То есть ту модель, которую мы сформировали для одной среды, мы можем использовать для решения другой задачи, но в похожей среде. То есть там, где у нас предсказания также будут работать. Это так называемый агностик, агностические модели мира. Итак, значит, какая идея? Давайте мы попробуем сделать объектно-центричные модели мира, которые будут эффективны вот в таких, например, роботехнических задачах и будут позволять нам быстро обучаться. То есть соединим вместе эти две идеи. Не поверите, вроде как кажется все это элементарно, но до сих пор нету ни одного алгоритма, который это эффективно делает. То есть этот гэп — это действительно существенный гэп, и он не заполнен. Вот одна из работ, которая вот начала эту как бы проблему ставить, это вот как раз тоже одного из коллег Грефа и Шмидт-Хубера, Кипф. Они предложили так называемый CSVM-подход. Это как раз структурированные модели мира. Они впервые использовали здесь графические нейронные сети для того, чтобы на вот таких слотовых представлениях, как раз на эмбеддингах отдельных объектов, которые мы извлекаем из некоторой сцены, вот как здесь вот у нас есть некоторая объектная сцена, мы там формируем специально маски, на этих масках итеративный алгоритм запускаем, который нам эмбеддинг конкретного объекта формирует, вот их несколько этих эмбеддингов. Формируем на них графовую сетку, которая извлекает какие-то соотношения на этих объектах, и с помощью нее предсказываем, что у нас будет в следующем состоянии. То есть мы на один, на два, на три шажка предсказываем, что произойдет в среде. Ну и обучаем это с помощью контрастивного лосса, то есть выбираем еще специально негативные примеры, которые позволяют нам раздвинуть вот это структурированное латентное пространство, чтобы эмбеддинги разных объектов были подальше друг от друга. Все вроде бы хорошо, но этот подход не заводится с обучением с подкреплением. Вроде классная объектная модель, все здорово, но она работает вот на статике, на несколько шажочков вперед, а эти эмбеддинги, которые формируются, они никак не клеятся с обучением стратегии. Есть несколько работ, которые выходили в прошлом, в этом году, которые пытались CSVM адаптировать для обучения с подкреплением, и никак не выходит. То есть у них ничего не запускалось, ничего не работало. В общем, такая вот мотивация у нас работы, то есть заполнить такой гэп. Мы его, спойлер, заполнили. Соответственно, давайте кратенько, что у нас с объектно-центрированным марковским процессом принятия решений. То есть, как обычно, множество состояний, действий. У нас есть функция переходов вознаграждений, которые нам неизвестны. Важно сказать, что у нас есть возможность ассоциировать вознаграждение с отдельными объектами. Это очень важное свойство объектного марковского процесса принятия решений. Это, по сути, позволяет нам определить, а с каким объектом мы в данный момент взаимодействуем. Это одна из проблем, когда мы чуть попозже среды с вами посмотрим, это не так очевидно на самом деле. Ну и наша задача — выучить, как обычно, стратегию, параметризованную, отображение из множества состояний в действии. Состояние в данном случае — это вот полностью вся сцена наблюдаемая. Оптимальной мы считаем ту стратегию, которая дает нам максимальное матожидание суммарного вознаграждения. Как можно выделять объекты, кроме вот того подхода, который был в CSVM? Ну, так как времени… Алексей, у меня сколько времени вообще? 10 или 15 минут? Все, супер. Мы использовали здесь Slate. Это трансформерная архитектура, одна из самых эффективных в этом направлении. Но вообще вот я хотел сказать, что очень хороший как бы изначальный подход назывался Slot Attention. Вот здесь вот посередине он как раз изображен. То есть вот у нас есть какой-то набор пикселей. Мы с помощью, вот, как я уже говорил, некоторых масок распределяем их на фиксированное количество слотов. Если объектов меньше, чем слотов, там будет просто эмбеддинг по умолчанию объектов. И используем специальный декодер, который нам восстанавливает маски каждого объекта. Мы их потом сравним с ground-true масками, таким образом проводим обучение.
Slate — это более продвинутая архитектура, мы с вами трансформерную идею используем, то есть вот те слоты, которые мы с вами получили, мы затем генерируем конкретные токены, которые складываются в изображение. То есть оказалось, что такое потокенное разложение изображения, оно в каком-то смысле более полезное. Мы можем какие-то патчи изображения с вами вместе составить, и так легче маски восстанавливать. Ну и Slate, как трансформерная архитектура, она вот в прошлом году была предложена, одна из самых эффективных в данный момент. Она для более сложных изображений может выделять качественно объекты, то есть прям хорошо их засегментировать. В каком-то смысле это похоже, вот может кто-то из вас из компьютерного зрения знает такие последние модели сегмент Anything или сегмент Everything, но это отличается от этих подходов тем, что мы здесь не подаем никакого промпта. То есть в моделях типа SAMA мы должны промпт какой-то дать, ну, например, засегментируй мне желтую шляпу, или промпт в виде какой-то сетки точек. Здесь это все без промпта работает, то есть вот мы сегментируем все те, что похоже на объекты, и которые выделяются из фона. Какая основная проблема вообще? Вот почему в CSVM, например, не получалось смержится с какими-то методами обучения стратегии. Проблема одна из ключевых в таких object-centric model-based подходах — это как ассоциировать объекты и действия, которые у нас есть с вами. Вот, предположим, у нас есть множество слотов с вами. Агент совершает какое-то действие, он видит картинку, да, вот там есть объекты, он совершает какое-то действие, он до конца не может определить, а к какому объекту его действие будет применяться. Вот, ну, условно говоря, мы там чуть попозже посмотрим примеры, но вот, грубо говоря, он толкает какой-то один объект, кубик, да, хочет толкнуть, то есть действие прям такое. А кубик, например, рядом с другим кубиком стоит, и он не двигается. Получается, он один объект толкнул, а сдвинулся другой объект, на который этот кубик повлиял. То есть получается, из изменений изображения, которое видит агент, очень сложно сделать сопоставление, какое действие приводит к каким изменениям. Потому что для агента обычно действие — это просто метка. То есть это просто такое название действия. То есть это для нас там толкнуть один кубик и другой, это все понятно. Для агента это совершенно непонятно. Он не знает правил того, как вообще динамика среды устроена. И есть несколько подходов того, как такой бандинг действий и объектов, и слотов сделать. Есть простой вариант, когда мы с помощью там, MLP как бы конкатенируем слоты с действием и предсказываем, что у нас будет с новыми слотами. Мы можем через cross-attention сделать, то есть уже как бы какой-то embedding action составить и с некоторыми вероятностями определять, что на какие-то объекты может эффект произвестись. Но оказывается, что самый тоже эффективный подход, когда мы с вами трансформерную архитектуру используем, то есть не просто такой hard или soft attention, а несколько таких многоголовых attention-ов, и генерируем токены, из которых уже опять предсказываем следующий слот. Ну, у нас была отдельная статья по этому поводу, Compass называется. Это как раз не RL-ная уже статья, а именно как просто в модели динамики составлять, где мы уже каким-то образом действия применяем. Окей, хорошо, с этим разобрались, с основной ключевой проблемой. Давайте посмотрим, как наша архитектура устроена. Достаточно просто. Вот у нас есть изображение. Я покажу сначала примеры на таких простых средах. Они действительно используются вот в этих задачах. То есть такая черненькая среда, и здесь такие цветные объекты. Там, квадратики, треугольники, ромбики. И задача их каким-то образом двигать. Я потом примеры задач расскажу на них. Мы используем модель, которая извлекает объекты, слоты Slate. Вот эти Z1, Z2, Z3, зелененький, синенький, красненький. У нас есть обычно актор-критик архитектура. Актор у нас параметризует и выдает стратегию. Критик, который будет у нас model-based частью архитектуры, будет, собственно, восстанавливать функцию полезности. Как и в любом model-based подходе, у нас есть модель, которая восстанавливает модель динамики. То есть мы предсказываем, какими будут слоты на следующем шаге. У нас есть модель вознаграждения, которая по этим слотам предсказывает, какое вознаграждение мы получим. И state value model — это вот как раз модель, которая может нам позволять планировать на несколько шагов вперед и предсказывать, какие полезности мы с вами получим.
Мы в качестве инспирации использовали такой достаточно старенький алгоритм, который называется 3QN. Это такой shallow МКТС в каком-то смысле. То есть мы не сэмплы делаем с помощью МКТС до конца эпизода, а мы на несколько шажков планируем, предсказывая остаток функции полезности, которая у нас там, на третьем или четвертом шаге до конца эпизода дает нам остаток функции полезности. Вот такая общая архитектура. Везде, вот здесь, вот, что в State Value Model, что в Reward модели, что в Transition, мы используем графовую сетку, то есть, которая позволяет нам соотношение на этих слотах выучить какие-то их особенности. Например, там, относительное расположение друг на друга или как один слот может влиять на другой. То есть, будет он толкать какой-то другой слот или нет, если они там в причинно-следственной связи находятся. Ну, здесь чуть подробнее про то, как обучается модель динамики и модель вознаграждения. То есть здесь первая часть дельта Z и векторное значение вознаграждения — это все стандартная графовая сетка. И потом MLP на этих узлах графа дает нам либо вознаграждение, либо следующее значение, которое мы конкатенируем с предыдущим значением для слотов. Модель для функции полезности точно так же с графовой сеткой. В данном случае мы должны еще нормализацию сделать на количество слотов, и тогда это будет общее значение для этого слота функции полезности. Модель актора, ну, собственно, все то же самое, только мы вот это вот значение с помощью логитов предсказываем, то есть получается мы стохастическую модель хотим с вами, стохастические действия, точнее, стохастическую стратегию сгенерировать, поэтому предсказываем среднюю дисперсию, оттуда уже сэмплируем конкретное действие, которое с этим слотом соотносится. Общая архитектура у нас получается следующим образом. У нас параллельно с четырьмя функциями потерь обучаются четыре модели со своими наборами параметров. Тета, фи, альфа и итоговая word model. Ну, естественно, мы здесь контрастивную часть используем. Контрастивная часть вот здесь вот внизу word model. Это, собственно, мы минимизируем ошибку и по вознаграждению, которое мы получаем, и, собственно, то предсказание, которое мы должны сделать на слотах к следующему моменту времени. Очень важный момент, мы здесь используем идею софт-арт-критика. Если вы помните, это off-policy метод со своим replay-буфером, из которого мы сэмплируем для того, чтобы функцию полезности оценить. И там очень важная часть — это энтропийный коэффициент альфа. Мы, ну и обычно в софт-арт-критике его никаким образом не подбирают, а выбирают таргет энтропию специальным образом по буферу, рассчитывая ее. И оказалось, что для объектных представлений это очень такой тонкий параметр, который правильно нужно настраивать. И как бы во многом за счет правильной настройки энтропии, то есть того, как мы правильно исследование среды для того, чтобы сформировать нужные слоты, проводим и стратегию, это важную роль играет. Ну, для актора и критика в целом стандартная ТД-ошибка и ошибка для максимизации функции полезности. Значит, какие эксперименты? У нас было два типа сред. Это классические, которые в объектно-центричном обучении с подкреплением используются. Это вот такие простенькие задачи навигации и пушинга. Навигация, когда нам нужно дотолкать какой-то объект до цели, это такой крестик. А пушинг, когда нам одним объектом, толкая другие, нужно их дотолкать, собственно, до целевой зоны. Собственно, мы дотолкали все объекты, получили максимальное вознаграждение. Очень простая задача, но вот пушинг, она существенно сложнее, чем навигация. Да? Потому что нам тут причинно-следственные связи с объектами, по идее, надо устанавливать. И вторая среда — это, собственно, роботехническая, известная в робототехниках среда Casual World. Она вообще разрабатывалась для того, чтобы тестировать обобщающие способности методов обучения с подкреплением. Вообще в обучении с подкреплением есть очень большая проблема обобщения. То есть вот мы выучились в одном типе среды так хорошо работать, да? Чуть поменяли что-то, цвет кубиков, например, и их количество, у нас все разваливается. Ну вот специально процедурно сгенерированную среду такую сделали, где у нас такие манипуляторы работают с кубиками, там, с различными объектами, там задачи пушинга есть, ричинга, ну и так далее.
Ну и, собственно, мы ее взяли в качестве одной из интересных средств. Здесь тоже нужно сегментировать, собственно, и сам манипулятор, и, собственно, сами кубики, и вот задачу ричинга здесь решали. Slate в целом работает здесь неплохо. Мы использовали не так много эпизодов, ну там, сгенерировали, чтобы предобучить слоты, которые нам выдает Slate. Ну, здесь примеры масок, которые, собственно, этот Slate выдает. То есть в целом достаточно неплохие, но есть и некоторые проблемы. Они связаны с тем, что обычно в слотовых моделях и в слоте в том числе у нас время от времени меняется порядок слотов. То есть получается, что вроде мы выделили один объект, а потом вместо него мы вдруг считаем, что у нас другой объект. Но это на самом деле можно либо венгерским алгоритмом решить, ну можно и просто переинициализировав порядок для следующего момента времени и оставлять этот порядок все время фиксированным. Итак, что у нас там с экспериментами? Сравнение мы проводили, ну вот одна из не очень удачных, но единственная, которая вот в этом году была опубликована весной, попытка с CSVM поработать, это OCRL, это вот алгоритм объектно-центрированный, который вот только-только появился, но он работает плохо. То есть тут даже видно, что в большинстве сред он вообще никак не обучается. Наш алгоритм называется Gosha, и мы сравнивали с другим model-based подходом, это Dreamer V3, то есть это state of the art для model-based подходов. Если посмотреть, значит, что у нас тут? Наш синенький, фиолетовый, оранжевенький — это, собственно, те методы, с которыми мы сравнивались. Здесь примеры как раз на навигации — это небольшое количество поля, навигация 10 на 10 — уже побольше и больше количества объектов, ну и несколько вариантов пушинга. Ну и видно, что пушинг, ну, существенно сложнее задача. То есть, когда мы уже берем пушинг 7 на 7, ну, с ней никто не справляется. То есть, кроме нашего подхода, кажется, вроде бы задачи такие достаточно простые, да, которые я показал. Ну, что вот с визуальной точки зрения, ну, что там сложного, да? Но, как бы, например, когда мы Маджока с вами решаем, там вообще задачи управления на векторах, и там вроде тоже ничего сложного, но нам много-много итераций надо, чтобы у нас там что-то запрыгало. Вот здесь примерно то же самое. То есть, нам случайное расположение объектов, нам нужно генерализоваться, еще слоты правильно использовать. Ну, в общем, здесь эти методы Dreamer работал со своим стандартным сверточным бэкбоном, то есть здесь мы сравнили его в целом так, как Хафнер говорил, что он будет работать хорошо во всех средах. Здесь примеры того, как мы смотрели, какие части нашего подхода влияют на работоспособность, то есть меняли трансформерное представление слотов, оставляли Soft Autocritic CNN, оставляли Word Model для Soft Autocritic со Slate, без какой-то, но с монолитной моделью мира, то есть убирали объектные представления. Ну и если кратко, то все части нашего подхода, они играют роль. То есть нужно и объектное представление, и модель мира нужна, и, собственно, нужен такой вариант, как Soft Critic с буфером и с регулируемой энтропией. Например, с PPO подходы не работают. То есть вот буфер и энтропия регулируемая очень важна для правильного формирования обучающей выборки предварительно во время exploration и, собственно, правильного дообучения эмбеддингов слотов, которые в стратегии будут использоваться. Так, ну и в заключение… Соответственно, кажется, что вот такая достаточно специфичная задача, да, такие специфичные среды, но среды специфичные только из-за того, что методы компьютерного зрения, то есть Disentangled Representation Learning, это специальное направление здесь есть, ну, которому, собственно, Slot Attention и Slate принадлежат, они, к сожалению, пока работают только на таких простых средах. То есть вот, чтобы работать с реалистичными изображениями, там, те, которые хотя бы робот наблюдает, да, когда навигацией занимается, нам нужны более продвинутые методы слотового представления, объектного представления. Таких методов хороших пока нет. Но вот мы надеемся тоже немножко продвинуться с коллегами, адаптируя вот методы типа SAMA для этого. Ну, просто с правильным фиксированным промптом. Как только это будет сделано, в целом наш алгоритм будет работать уже в более богатых, интересных с точки зрения визуального представления объектных средах. И второй момент, почему это важно, потому что, конечно, сейчас очень популярны
различные агентные подходы на основе больших языковых моделей LLM. То есть всем понятно, что нужно LLM оснащать какими-то дополнительными модулями, типа памяти, возможности обращаться к общей информации. Ну и вот коллеги, которые занимаются планированием поведения для роботов и как бы, каких-то агентов в каких-то средах с помощью LLM, понимают, что здесь нам нужно еще хорошую интеграцию с обучением с подкреплением проводить. А как вы понимаете, любое высказывание в языковых моделях, оно по определению объектное. То есть мы все время перечисляем там какие-то объекты. Если мы даем там команду роботу, поедь туда, возьми туда, это все объектные представления. И по-хорошему нам нужно их правильно сопоставлять, вот эти объектные описания, с объектной моделью мира, которую агент строит в процессе взаимодействия со средой. И, конечно, объектное обучение с подкреплением — это ключ, который позволит нам объединить эффективно и обучение с подкреплением, и языковые модели в единой агентной архитектуре. Ну все, коллеги, спасибо большое за внимание. Ну, мюзиры уже много знали, коллеги, значит, уже должны в курсе быть общей проблематики. Да, ну вы как раз по exploration, это хорошие специалисты. Ну да, RealChef — это боль всех и LLM-щиков, и RealChef-щиков. Да, всем спасибо. Так, Никита, да, спасибо. Никита, да, сейчас будет доклад. Спасибо. Тема, Никита. Да ладно, как не слышно? Слышно? Все норм? Как лучше, на русском, на английском? Ну, давай, мне все равно. Ну да, давайте, если начали на русском, продолжим на русском. Собственно, всех приветствую. Меня зовут Никита Морозов. Я учусь в совместной магистратуре с Калтеха и Вышки и работаю в Центре глубинного обучения байесовских методов Вышки. Сегодняшний мой доклад будет основан на работе, которую выполняли Данил Тяпкин, я, Алексей Наумов и Дмитрий Ветров под названием «Generative Flow Networks as Entropy Regularized RL». Собственно, Generative Flow Networks — это такая тема, пока в широких кругах не сильно известная, но стремительно набирающая популярность в последние годы. Поэтому я потрачу немного времени на то, чтобы сделать какой-то вот вводный рассказ про бэкграунд, про то, что такое Generative Flow Networks, и потом вам расскажу про интересные связи с обучением с подкреплением, которые мы с коллегами нашли по этой теме. Итак, какую вообще мы будем решать задачу? Задача следующая. Пускай у нас есть некоторое пространство дискретных объектов, может быть, какое-то довольно сложное. И, по сути, мы хотим решать задачу сэмплирования из распределения, которое дано нам в виде заданных вероятностей для каждого объекта с точностью до какой-то нормализационной константы. Здесь сразу важное есть уточнение. В литературе по Generative Flow Networks есть свое понимание реворда, награды, которое на самом деле отличается от того, что обычно понимают под ревордом в литературе по обучению с подкреплением. Тут важно не запутаться, и я буду стараться обращать внимание на это, где мы говорим про одно, где мы говорим про другое. Соответственно, в Generative Flow Networks, или как их сокращенно называют, GFlownet, ревордом как раз называется вот это вот распределение, которое дано на объектах, которые мы хотим сэмплировать. Соответственно, этот реворд не обязательно суммируется в единицу, нормализационная константа нам неизвестна. Итак, соответственно, как можно было бы решать эту проблему? Можно было бы применить какие-то дискретные методы MCMC. Но GFlownet идет немного по другой дороге. GFlownet говорит, давайте мы обучим некоторую стохастическую политику,
которая, начиная вот как бы с какого, в каком-то смысле пустого объекта, будет потихоньку кусочек за кусочком его собирать до некоторого полного объекта. Примером может быть генерация молекулярных графов. Как бы мы будем начинать сначала с ничего, и потом каждый раз будем выбирать, какой конкретный блок, какую конкретную связь, в какое место добавить. Таким образом, мы будем в конце приходить к какой-то полной молекуле. Итак, чтобы математически формально описать, что происходит в этих GFlow.net, вводится следующая конструкция. Смотрите, давайте мы нашу процесс генерации опишем в виде некоторого ориентированного ациклического графа. У нас будет некоторое состояние S0, в каком-то смысле соответствующее пустому объекту. Это будет начальное состояние, в него ребра не входят. У нас будут все остальные состояния достижимы из S0, и будет набор терминальных состояний. Это состояния, из которых не выходят ребра. Этот набор терминальных состояний должен точно соответствовать нашему пространству X, из которого мы хотим сэмплировать. Итого, в процессе генерации мы в каком-то смысле будем стартовать в вершине S0 и идти по этому графу, пока не дойдем до какой-то терминальной вершины. Как раз терминальная вершина уже будет соответствовать нашему сгенерированному объекту. Итак, мы вводим некоторую функцию под названием trajectory flow. Это функция, которая по произвольному пути, не совсем произвольному пути, нам нужно как бы полный путь, путь, который начинается в вершине S0 и заканчивается в терминальной вершине, выдает неотрицательное число. Здесь часто вводят аналогию, что можно подумать про наш граф как про какую-то сеть труб, по которым течет вода, и наша функция flow говорит, сколько воды течет по каждому пути. Затем можно обобщить эту функцию flow на вершины и ребра. Соответственно, flow в вершине — это просто сумма flow по всем путям, проходящим через вершину. То же самое с ребром. Сумма flow по всем ребрам, по всем путям, проходящим через ребро. Итак, зачем мы этот flow вводим? Давайте скажем, что мы на всех возможных полных траекториях ведем вероятностное распределение пропорционально нашей flow-функции. Соответственно, если у нас flow-функция не вырождена в ноль, мы просто говорим, что мы возьмем f от t, поделенное на zf, в качестве вероятности для конкретного пути. Zf здесь нормализованная константа, которая просто суммирует flow по всем возможным путям. И ключевое утверждение в GFlow следующее. Давайте представим, что наш flow удовлетворяет следующему свойству, что flow в любой терминальной вершине совпадает с изначально заданным нам ревордом в любой терминальной вершине. Тогда окажется, что если мы просэмплируем из заданного распределения произвольный путь, то конечная вершина пути будет просэмплирована ровно с вероятностью пропорциональной реворду, ровно та задача, которую мы хотели решать. Почему это верно? Ну, это очень легко следует по определению из того, как мы ввели все наши вероятности и flow. Мы берем p от x, вероятность прийти в конкретную терминальную вершину. Это просто сумма вероятностей по всем путям, которые заканчиваются в этой терминальной вершине. Расписываем через flow, используем определение flow вершине, используем наши условия про reward. Соответственно, получается, что мы генерируем терминальную вершину с вероятностью пропорциональной реворду. На практике, если мы рассматриваем произвольный flow, не очень понятно, как можно эффективно сэмплировать эти траектории заданного распределения. Поэтому мы как бы будем ограничивать себя некоторым специфичным семейством этих flow-функций. Мы будем говорить, что мы будем рассматривать только марковские, вот эти марковские потоки. Что это значит? Как это можно объяснить? На самом деле поток считается марковским, если сэмплирование из нашего распределения на всех траекториях можно описать как бы некоторым марковским процессом, где мы каждую вершину сэмплируем шаг за шагом. Итак, пусть у нас есть некоторое распределение, которое мы будем называть forward policy, которое по заданной вершине выплевывает вероятности на всех ребрах из него исходящих. Тогда мы будем начинать в вершине с ноль, смотреть на вероятность ребер из нее исходящих, сэмплировать ребро и так далее, пока мы не придем в терминальную вершину. Таким образом, можно сэмплировать произвольный путь. Аналогично эквивалентным определением марковского flow является тот факт, что мы можем сэмплировать путь, заканчивающийся в конкретной терминальной вершине. Только будем идти назад. Мы будем брать текущую вершину, смотреть на всех ее предков, то есть на все остальные вершины, из которых в нее идут ребра, и сэмплировать предыдущую вершину из так называемой backward policy.
таком случае, если вот это равенство выполняется, flow тоже называется марковским. Итого, оказывается, что на самом деле однозначно задать trajectory flow функцию можно, либо задав нормализационную константу потока и forward policy, либо задав reward во всех терминальных вершинах и backward policy для каждой вершины. И аналогично, если мы знаем функцию flow, то мы можем единственным образом задать forward policy и backward policy, удовлетворяющие нашим условиям. Просто через flow-функцию по ребру, деленную на flow-функцию в нужной вершине. Окей. Мы ввели некоторый математический бэкграунд, теперь переходим к тому, как эти модели работают на практике. Что происходит на практике? На практике у нас вот есть некоторая задача дискретного моделирования, которую мы хотим решать. Например, вот мы знаем, мы хотим генерировать молекулы. И мы априорно знаем, как должен быть устроен граф нашей генерации. Соответственно, мы должны выучить модель, какую-то нейросетевую модель, например, которая должна по нашему графу параметризовать все возможные марковские пути. Обычно она это делает, параметризуя нашу forward policy, которую мы обсудили. Соответственно, мы ввели параметризованную модель. Вот тета у модели — это вектор параметров, которая описывает все возможные марковские пути. И затем мы хотим ввести некоторый лосс для модели. Такой, что если этот лосс мы глобально минимизируем и загоним в ноль, то обученный flow должен удовлетворять нашему условию про равенство flow в терминальных вершинах реворду. То есть, если мы глобально минимизировали лосс, это значит, что мы обучили такую политику, из которой мы как раз будем сэмплировать терминальные вершины с нужными вероятностями, пропорциональными реворду. То есть, как бы получается, что мы получим обучаемый сэмплер из заданного распределения. Вот тут приведены два примера лоссов, которые есть. На самом деле в литературе их придумали уже довольно много, но это в каком-то смысле два таких классического. Trajectory Balance Loss говорит, что давайте мы на траектории ведем лосс следующим образом. Мы возьмем логарифм отношения вероятности на пути, посчитанный через forward policy, к вероятности пути, посчитанному через backward policy. И просто говорим, что на самом деле эти вероятности должны совпадать. Возьмем квадрат этого логарифма, и, соответственно, минимизация в ноль этого trajectory balance objective будет говорить, что мы обучили правильный flow, который удовлетворяет нашему условию про равенство реворду. Аналогично есть detailed balance loss, который определяется на всех возможных ребрах в графе. И он говорит, что просто flow вместе с forward и backward policy должны удовлетворять некоторому detailed balance условию. Flow в вершине, умноженный на forward policy, должен совпадать с flow в следующей вершине, умноженный на backward policy. Окей, вот допустим, мы ввели какой-то лосс на траекториях. Соответственно, дальше что мы делаем на практике? Мы берем, каким-то образом сэмплируем батч траекторий, по бачу траектории считаем лосс, делаем градиентный шаг. То есть у нас такая стохастическая оптимизация. Как конкретно сэмплируются эти траектории? Обычно, например, просто берется forward policy и с помощью forward policy сэмплируется набор траекторий. Или можно аналогично RL ввести какой-то epsilon greedy exploration, где мы с какой-то вероятностью будем случайно равномерно генерировать следующее состояние, а с какой-то вероятностью генерировать его из forward policy. И на самом деле, уже просто посмотрев на вот эти лоссы, сразу возникает ощущение, что все происходящее очень похоже на то, что происходит в reinforcement learning. У нас есть какая-то политика, мы с помощью нее ходим по какой-то среде и минимизируем какой-то лосс. При минимизации лосса мы как бы должны находить какую-то оптимальную политику. Соответственно, с момента появления GFlowNet в 2021 году считалось, что есть действительно некоторые параллели между этими моделями и reinforcement learning, но в общем случае они вообще не эквивалентны. И если пытаться применять RL к вот такой задаче, то как бы мы будем генерировать не то, что нужно, не с теми вероятностями. И, соответственно, новые статьи по этой теме очень часто возникали таким образом, что авторы читали какую-то RL-литературу, вдохновлялись какими-то RL-методами и адаптировали эти RL-методы к GFlowNet, в каком-то смысле их переизобретая. Соответственно, нашим главным результатом является то, что мы показали, что если правильным образом ввести среду и реворды, вот эта задача обучения политики в GFlowNet полностью эквивалентна задаче reinforcement learning, про что я вот скажу буквально через пару слайдов. Вот у нас тут есть еще картинка небольшая с иллюстрацией того, что происходит в GFlowNet. Допустим, мы генерируем какие-то графы произвольные, то есть наше состояние — это какой-то маленький граф. То есть что-то делает наша политика. Например, у нас есть какая-то графовая нейросеть, которая принимает текущий граф
и она должна выполнить распределение над всеми возможными следующими состояниями. То есть всеми возможными ребрами, выходящими из данного состояния. А какие у нас возможные ребра? Это добавить какое-то ребро в граф в какое-то место. Соответственно, политика нам сэмплирует, куда дальше перейти, и мы так идем, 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 пока не дойдем до конечного состояния. Соответственно, какой задачи reinforcement learning мы все это дело сводили? Мы сводили к классической задаче с некоторой регуляризацией, которая как раз уже упоминалась у предыдущего спикера. В классическом RL у нас есть сразу важное уточнение. Здесь у нас будет возникать награда в смысле RL. Давайте я награду в смысле RL буду называть наградой русским словом, а reward из GFlow.net буду называть английским словом reward. Соответственно, здесь мы говорим сейчас чисто про RL. У нас есть некоторая среда, и у нас есть некоторая политика, которая как бы взаимодействует со средой. Мы хотим обучить эту политику так, чтобы она максимизировала награду, которую нам выдает эта среда. В стандартной постановке RL таким образом обучаемая политика часто получается детерминированной. Просто чтобы выбрать оптимальное действие, нам нужно взять действие, которое максимизирует Q-функцию. В постановке с энтропийной регуляризацией мы хотим, чтобы мы получили в каком-то смысле тоже политику стохастическую. Чтобы этого достичь, мы будем не просто максимизировать реворд, но мы будем максимизировать сумму реворда и энтропии политики в посещаемых состояниях. Соответственно, здесь у нас есть, вводится некоторый параметр лямбда, который вводит вес этой энтропии. Когда мы добавляем такой регуляризатор, у нас преобразуется уравнение Беллмана из классического обучения с подкреплением. Уравнение для Q-функции на самом деле остается почти таким же. Q-функция — это реворд плюс значение value функции в следующем состоянии. А значение value функции из просто максимума по всем возможным Q-функциям превращается в log_sum_exp для заданных Q-функций. И тогда оптимальную политику можно также записывать через Q и value функции. Здесь важно заметить, что если посмотреть сюда, если ввести параметр лямбда равный единице и подставить вот эти выражения, то получится, что оптимальная политика — это просто softmax от оптимальной Q-функции в заданной вершине. Идем дальше. Соответственно, переходим к нашему результату. Мы показали, что построив специфический MDP и введя правильным образом регуляризацию, мы получаем некоторую эквивалентность между RL и GFlow.net. Каким образом это происходит? Давайте возьмем наш граф из GFlow.net и превратим его в детерминированный RL MDP. То есть набор состояний — это набор вершин в графе. Для каждого состояния возможные действия — это просто взять ребро и пойти по нему. И дополнительно вводится некоторое абсорбирующее состояние SF, куда мы проводим ребра из каждого терминального состояния. То есть до этого у нас на терминальных состояниях заканчивались все траектории, а теперь у нас просто из каждого терминального состояния будет дополнительное ребро, абсорбирующее состояние SF. И давайте скажем, что для ребер, которые идут в абсорбирующее состояние из терминальных, мы награду, RL-ную награду, ведем как логарифм GFlow.net reward. А для всех остальных ребер мы ведем награду как логарифм нашей backward policy. Тут есть сразу важное замечание. Методы обучения GFlow.net могут работать в двух режимах. Как я уже сказал, на самом деле любой flow единственным образом вводится по реворду и backward policy. То есть на самом деле, даже если мы backward policy не будем обучать, а зафиксируем в какую-то произвольную политику, мы единственным образом сможем найти подходящую forward policy, которая будет решать нашу задачу. И на практике часто backward policy просто фиксирует в равномерное распределение на предках и не учит. Но, соответственно, есть вариант учить backward policy в GFlow.net, который может ускорять сходимость, но обычно вредит стабильности обучения. Соответственно, здесь мы работаем в сеттинге, где backward policy мы зафиксировали. Соответственно, если мы backward policy зафиксировали и ввели награды соответствующим образом, плюс возьмем коэффициент регуляризации равным единице, оказывается, что реальная оптимальная политика в этом MDP полностью совпадает с forward-политикой из GFlow.net, которая единственным образом определяется по ревордам и backward-политике. Плюс есть такое вот соответствие, что value-функция в вершине — это просто flow-функция в вершине, а Q
Q-функция по ребру — это flow-функция по ребру. Соответственно, что получается? Мы свели задачу обучения GFlow.net к некоторой конкретной MDP с энтропийной регуляризацией. Теперь мы можем взять произвольный метод обучения с подкреплением, который позволяет работать с энтропийной регуляризацией, и сюда применить. О чем мы как раз чуть позже поговорим в экспериментах. С теоретической точки зрения здесь возникает еще один интересный эффект. На самом деле вот эта область GFlow.net на сегодняшний день оставалась очень слабо исследованной с теоретической точки зрения. То есть все теоретическое понимание про GFlow.net состояло в том, что если наш лосс равен нулю, и мы удовлетворяем нашему условию про совпадение ревордов с flow в терминальных вершинах, то мы будем сэмплировать откуда надо. На практике часто возникает, что как бы лосс мы не можем получить явно нулю. У нас как бы он докуда-то оптимизируется, а дальше не может. И на самом деле было абсолютно непонятно. Если у нас лосс маленький, но не равен нулю, как бы насколько все будет плохо? Может, мы будем сэмплировать обученной политикой совсем-совсем не оттуда. Мы показали следующее. Во-первых, мы показали, что value-функция с точки зрения RL в такой постановке, которую мы сейчас описали, на самом деле совпадает с логарифмом нормализационной константы нашего reward-распределения минус KL-дивергенции между backward-распределением на траекториях и в каком-то смысле forward-распределением. Здесь это распределение, которое задается вот нашей конкретной текущей политикой. Отсюда следует, что если эта KL-дивергенция равна нулю, то есть распределение forward и backward совпадают, то мы идеально обучили GFlow.net. Но это было известно как бы и до нас, это и так было понятно. Что более важно, если мы возьмем ошибку политики, то есть значение V-функции для оптимальной политики минус значение V-функции для текущей политики, мы получим, что это как раз ровно равно KL-дивергенции между forward и backward распределениями. Известный результат говорит нам, что эта KL-дивергенция сверху ограничивает KL-дивергенцию между терминальными распределениями. В каком-то смысле мы берем, соответственно, вот чисто наше reward-распределение и берем распределение, которое нам дает политика, но на терминальных состояниях. И оказывается, что ошибка RL-ная, которую мы на самом деле минимизируем при обучении, контролирует ошибку аппроксимации распределений. То есть если мы доучились до какой-то хорошей ошибки в RL, то распределение, которое будет нам давать на терминальных состояниях наша политика, будет близко к действительному распределению, из которого мы хотим сэмплировать. И это дополнительно обосновывает как бы предоставленную конструкцию. Давайте теперь перейдем к экспериментам. Что мы делали в этой статье в экспериментах? Мы на самом деле взяли какие-то простейшие on-policy методы, не on-policy, простейшие model-free методы из reinforcement learning. Мы взяли softDQN и взяли там его одну простую модификацию MinkhausenDQN. И попробовали вот просто вот ровно в той конструкции, которую мы представили, получить GFlow.net с помощью reinforcement learning. Здесь, смотрите, красным цветом представлен RL-ный метод, который мы использовали, а зеленым, оранжевым и синим представлены какие-то бейзлайны, существующие методы обучения GFlow.net. В верхней строке приведен случай, когда backward распределение зафиксировано для всех методов, как бы вот ровно постановка, которая работает наше сведение к reinforcement learning. В качестве метрики взято расстояние, L1 расстояние между честным распределением и эмпирическим распределением, вот тех сэмплов, которые мы на данный момент посэмплили из нашего GFlow.net. Получается, что в такой постановке мы сходимся как бы к оптимальному значению лосса быстрее, чем все рассматриваемые бейзлайны. Если для бейзлайнов позволить обучать backward распределение, один из методов как бы догоняет наш RL, а два других все еще работают хуже. И как бы это очень сильно идет вразрез с тем, что репортили предыдущие статьи GFlow.net про reinforcement learning. В предыдущих статьях пытались применить reinforcement learning к обучению этих моделей, но в предыдущих статьях в каком-то смысле неверно выставляли реворды. В предыдущих статьях выставляли реворды для всех промежуточных вершин равными нулю. И получалось, что GFlow.net
с помощью reinforcement learning обучался совсем не туда, куда надо. В каком-то смысле мы показали, что если выставить реворды правильным образом и правильно подобрать коэффициент регуляризации, то reinforcement learning прекрасно справляется с обучением GFlow-нетов. Это были эксперименты до этого на какой-то игрушечной среде. Дальше мы рассмотрели классическую задачу, которая рассматривается в всех статьях GFlow.net. Генерация молекул, про которые я говорил. Соответственно, reward задан таким образом, что для молекул с какими-то хорошими свойствами, которые нас интересуют, он будет выдавать большие значения. Для молекул, которые не имеют этих свойств, будет выдавать маленькие значения. Я в химии, к сожалению, не силен, и конкретно вам не расскажу, как он задается, но это все хорошо описано в оригинальной статье. Соответственно, мы обучаем политику как бы генерировать молекулы, собирать их с нуля до какой-то вот, до какой-то финальной конфигурации. Здесь в качестве метрик используется, с одной стороны, количество мод распределения, которые мы нашли в течение обучения. Это как бы в каком-то смысле то, что нас интересует в Drug Discovery. Это количество как бы, кандидатов наших веществ, которые обладают хорошими свойствами, и это, как бы, эти кандидаты, нам хочется, чтобы у нас был некоторый широкий список разных кандидатов, которые как бы, удовлетворяют нашим целям. Если мы будем генерировать очень мало кандидатов, это как бы, будет не ок. И получается, что на самом деле подходящих кандидатов наш RL-ный метод ищет больше, чем все существующие до этого бейзлайн. И другая метрика в каком-то смысле меряет соответствие, вот честное соответствие реворду. Другая метрика берет некоторый отложенный набор молекул, для каждой молекулы считает вот честный реворд, на который мы учимся, и оценивает вероятность генерировать данную молекулу из GFlow.net. И потом мы просто считаем корреляцию между честным ревордом и оцененной вероятностью. И получается, что наш RL метод, который мы здесь применили, он работает очень похоже на какой-то вот state of the art, предыдущий метод для обучения GFlow.net. Мы рассмотрели еще одну задачу из GFlow.net литературы, где генерируются некоторые битовые строки. Битовые строки генерируются так, что строка бьется на какое-то количество групп символов, и за один шаг мы можем выбрать какую-то группу символов и заменить их на, как бы, изначально все группы заполнены пустотой, и мы на каждое пустое место можем поставить какой-то набор символов. И, соответственно, здесь какая-то похожая картина. С точки зрения корреляции мы работаем схоже или лучше, чем остальные методы, за исключением одной конфигурации. С точки зрения количества найденных мод мы здесь работаем схоже с существующим методом. Соответственно, на этом я подхожу к концу. Если подытожить, в этой работе, опять же, мы показали, как можно свести задачу обучения GFlow.net к некоторой задаче reinforcement learning, и экспериментально это подтвердили. Соответственно, одно из самых важных направлений дальнейшей работы — это взять какие-то более сложные методы обучения с регуляризацией и применить их сюда. Мы здесь взяли какой-то один из простейших RL-ных методов, который подходит к этой постановке, и показали, что он уже работает сравнимо с каким-то state-of-the-art методом обучения GFlow.net. Если взять какие-то более сложные подходы, взять тот же model-based reinforcement learning, который здесь отлично применим, потому что мы полностью заранее знаем всю среду, и мы знаем все RL-ные награды. Взять тот же Monte-Carlo Tree Search и попробовать здесь применить. Есть ожидание, что он будет работать уже сильно лучше, чем то, что есть. Плюс другая перспектива на происходящее — это то, что можно взять какие-то техники эмпирического анализа, техники теоретического анализа, которые применяются в RL-ной литературе, и применить их для улучшения теоретического понимания того, что происходит в GFlow.net. Потому что с точки зрения теории область все еще остается очень и очень неисследованной. На этом у меня все. Спасибо. Никит, коллеги, вопросы? Да, Александр, давай. Я могу дать микрофон, соответственно. Да, окей. Пока Александр идет, я скажу, вот пример, чем мне нравится работа, пример научной смелости. Знаете, когда в какой-то статье написано, что типа не работает, и ты такой, причем авторитетные люди пишут, не работает. Авторы, при том, я бы сказал, пишут, что не работает. Да. Вот бац их опровергает. На самом деле, классная работа, мне очень понравилась. Вот в августе буквально Бенджи я слышал, который рассказывал, что вот все будущее теперь у нас за GFlow.net, давайте все ими заниматься. Очень классная технология.
Ну вот Николай Малкин, мне кажется, вы все-таки вы зря сказали, что теория не разработана. За вот этот год вот, Малкин там очень хорошо продвинулся в этой области. Мне кажется, очень хорошую теорию помогает Бенджи работать. Вот смотрите, вот у Малкина я до этого еще видел работа про credit assignment для GFlow Nets. Если не ошибаюсь, у них как раз называется их подход обучения, который они, на мой взгляд, вот то же самое, что вы предлагаете делать, просто они это все другими словами обозначают, просто они занимаются там скрытыми марковскими моделями, вот этими марковскими цепями, но кажется, что их траектория баланс, да, но он также работает, как вот то, что вы описали. Можете вот сказать, в чем отличие? Потому что я эту работу смотрел, мне показалось, что вот то же самое прям... Что вы писали? Просто попроще кулёнинг они сделали, а не какой-нибудь там софтиковый. Тут, соответственно, поинт в следующем. Поинт в том, что мы показали, как можно свести задачу обучения GFlow-нетов в общем виде к некоторой RL-задаче. Я про это не сказал, но мы в этой работе также показываем, что существующие методы, в том числе trajectory balance, это просто частные случаи каких-то реальных подходов. На самом деле, если посмотреть на градиенты trajectory balance, получится простейший policy gradient с каким-то обучающим бейзлайном. Вот я о чем говорю, что они вот то же самое, по сути, сделали. Соответственно, как бы тут... Да. В чем отличие-то получается? То есть в чем обобщение? Соответственно, как бы основная ценность этой работы, она... Не то чтобы эмпирическое, нет, мы, конечно, получили какие-то прикольные результаты с точки зрения практики и улучшили какие-то метрики, но как бы улучшение концептуальное. На концептуальном уровне был консенсус вот в группе Йошуа Бенджио про то, что GFlow-Net не эквивалентен reinforcement-learning. И они как бы перепридумывали какие-то методы известные из reinforcement-learning и адаптировали сюда. Мы задали некоторую парадигму, в которой... Просто берешь существующий метод reinforcement learning без какой-либо адаптации, запускаешь, и оно работает. Да-да, ну вот я еще раз говорю, что мне кажется, что они это уже сделали в trajectory balance. Разве? Ну, там не было никакого описания соответствия reinforcement learning. Там были те же слова, что и обычно написаны, что есть соответствие в каких-то конкретных случаях, но на самом деле, в общем случае, reinforcement learning и GFlow-Net ищут разные вещи. Мы показали, что в общем случае reinforcement learning дает ту же оптимальную политику, что и методы обучения для GFlow. Еще есть в частных случаях, там, как бы, частные случаи. Вот мне кажется, вот да, я хочу добиться, почему как бы вы рассматриваете частные случаи? Потому что вот когда я читал эту статью, вот мне кажется, они очень хорошо все-таки показали. Я до сих пор им верю, что вот эта проблема credit assignment, которая есть в RL в классическом и в GFlow Nets, это все-таки разные задачи. То есть это о разных кредитах, которые мы должны расставить по нашим траекториям, потом предсказывать их с помощью функции полезности. Вот мне кажется, вот важно не то, что вы переформулировали, сказали, что вот есть MDP, что вот да, эти узлы соответствуют, backward — это у нас стратегия, forward — это вознаграждение. Это все в целом-то понятно, кто смотрел, что такое GFlow-Net. Мне кажется, самое важное — это про credit assignment говорить вот в этом случае. Что вы все-таки говорите о том, что они неправильно понимают задачу credit assignment. А про credit assignment вы ничего не сказали. Нет, они, может быть, и правильно понимают эту задачу. Мы говорим о том, что они неправильно понимали связь того, что они предлагают, с reinforcement learning. Мы говорим, что есть явная связь, и можно взять явным образом техники с reinforcement learning, про credit assignment тоже можно взять какие-то известные техники и применить их сюда. Мы как бы не отрицаем то, что они до этого предлагали. То, что они предлагали, есть как бы явное соответствие с известными техниками из reinforcement learning. Ну ладно, хорошо, окей, давайте не будем, просто мы уже повторяемся. На мой взгляд, здорово бы улучшила работа, если бы именно проблема credit assignment посмотреть. Вот не в том смысле, что мы переформулировали это там, в терминах RL, мне кажется, это не такая ценность, а ценность именно про credit assignment сказать. Вот у нас Дмитрий Ветров очень топит за то, чтобы сейчас начать сюда делать улучшенный credit assignment, и это как бы одно из направлений дальнейшей работы. Да, да. Вот второй вопрос, это, ну все-таки те примеры, которые вы смотрели, это все-таки классические, которые в GFlow-Net решаются. То есть это не RL-ные задачи на самом деле. Там генерация структуры молекул или еще что-то. Ну хотя бы какую-нибудь простенькую TRL-ной среде не применяли? Ну у нас была цель как бы... У нас работа именно про обучение GFlow-нетов. У нас наша работа ничего не говорит о том, что GFlow-нетные методы могут в RL-ных средах. Да, да. Ну, вот у нас говорю, как бы что... фокус состоит чисто в... Но есть идея это все-таки, чтобы мы могли вот этот классный, хороший... метод инференса попробовать и для, в обратную сторону. Не RL для них, а наоборот. Ну, тут
тут все-таки нужно тогда правильно формулировать рельную задачу. Потому что здесь задача сформулирована очень явно. Просэмплируйте из распределения, заданного с точки зрения данной константы. В RL у нас все-таки обычно есть какие-то реворды, которые нам хочется максимизировать. И получается как бы фундаментально разная постановка. Да, нам просто нужно правильно ввести тогда, правильно свести RL-ную постановку к постановке GFlow.NET, чтобы эти методы были применимы там. Это в каком-то смысле как бы параллельная обратная задача. Ладно, хорошо. И третий, последний вопрос. А зачем именно Мюнхгаузен DQN выбрали для вот этого оффлайн-лернинга? А мы пробовали soft DQN, мы пробовали soft actor critic. У нас просто Мюнхгаузен DQN показывал самые лучшие результаты на этой задаче. Да, редко где он хорошо себя показывает. Спасибо. Не, ну тут да, тут вроде как в начале пути, что называется. Иначе слишком много в одной работе. Мы и так за последние две недели, да? Наверное, перед дедлайном. Да. Так, еще, может быть, какие-то вопросы? Все, народ устал, я думаю, да? Никита, спасибо. Всем спасибо. Так, ну, в принципе, на сегодня все. Мы, получается, продолжим завтра. Завтра у нас такой один из основных дней. Вот, будет куча докладов по секциям. В общем, будет секция, там, пара секций по критическому ML. Значит, пара секций по Computer Vision, по генеративкам. В общем, приходите, потом будет большая постерная сессия. То есть доклады будут здесь. На постерную сессию мы должны будем перейти в Атриум в этом же здании, но только надо будет переместиться. Вот. В общем, и в конце будет небольшой фуршет. В общем, всех ждем завтра. А чего? Опрос вроде Денис запустил. Денис запустил вроде бы. Он попросил, да. Можно еще в чате про это.